Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь. 저희들 한 자리에 모아주시고 또 주의 말씀을 상고토록 하심을 Спасибо, 감사합니다. Господь, что собрал нас в одном месте и даешь нам вместе исследовать Слово Твое. 오늘도 주님이 우리 가운데 함께 하셔서 저희의 마음 가운데 필요한 말씀을 심어주시옵소서. Пребывай сегодня также с нами и насади в сердца наши нужные для нас слова. 우리의 남은 삶을 주님 오실 때까지 온전히 헌신하도록 주님의 영광을 위해서 살도록 인도하여 Веди нашу 주시옵소서. жизнь, Господь, до дня встречи с Тобой, чтобы мы жили посвященно жизни Тебе, Господь, и могли служением своим прославить Тебя. 이 시간 저희에게 참으로 유익이 되게 하여 И пусть 주시옵소서. этот час для нас будет поистине полезным. 주 예수 그리스도 Во имя Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 성경 고린도전서 8장 Давайте откроем 1 Коринфянам, глава 8. 고린도전서 8장 8 глава 1 Коринфянам, 9절부터 с 13절까지 9 по 13 стихи читаем. С 9 по 13. Берегитесь, однако же, чтобы эта свобода ваша не послужила соблазном для немощных. Ибо если кто-нибудь увидит, что ты, имея знание, сидишь за столом в капище, то совесть его, как немощного, не расположит ли его есть идоложертвенного. И от знания твоего погибнет немощный брат, за которого умер Христос. А согрешая таким образом против братьев и уязвляя немощную совесть их, вы согрешаете против Христа. И потому, если пища Если соблазняет пища соблазняет брата моего, не буду есть мясо вовек, чтобы не соблазнить брата моего. 자, 여기 이제 우리가 피할 수 없는 한 가지 주제가 있는데 То есть это одна тема, которую мы не можем избежать, 실족이라는 겁니다. вот когда 실족. отступаются от чего? Соблазн, вот как тут написано, соблазн для немощных. 나로 인해서 나의 말과 행동으로 인해서 다른 Чтобы из-за моих слов, 사람이 поступков другого человека 하나님으로부터 신앙으로부터 떨어지는 게 не 미끄러지는 отступился, 거예요. да, не поскользнулся, да, начиная от веры в Бога. 이건 항상 주의해야 될 Вот 일입니다. на 교회 это мы должны в 가운데서. церкви обязательно обращать внимание. 자, 여기 지금 우상의 재물에 대해서 Вот 얘기를 하고 об 있는데 идоложертвенном тут говорится, да? 원래 우상이 아무것도 아니니까 Вообще-то идол это ничто. 우상에게 드리는 그 재물도 아무것도 아닌 거예요. И когда приносят еду, вот в качестве идоложертвенного, это на самом деле тоже ничто, да? 그래서 먹어도 문제가 없다. Поэтому, что если будешь есть, проблем нет. 그리고 자기의 자유를 썼어요. Вот и люди использовали свою свободу, да? 그걸로써 그 행위 자체는 문제가 То есть, 없는데 в самом поступке нет никакой проблемы, 하나님은 но Бог 구원받은 사람들을 함께 살도록 했잖아요. сделал так, чтобы спасенные люди жили вместе, 그러니까 сообща. 교회 안에는 Поэтому в церкви 믿음이 성장한 사람도 있고 믿음이 연약한 사람도 항상 있어요. всегда есть и были люди, которые имели веру, у которых уже вера возросла, и у которых вера слабая. 나는 자유롭게 행했지만은 Я-то, может быть, свободно, как хотел, поступил. 내 행동이 내 Но 그 재물을 насколько 먹는 행동이 мой поступок, когда я съел идола жертвенное, 믿음이 연약한 형제에게 на какое 문제가 될 수가 влияние 있어요. оказал на человека, у которого вера слаба. 그래서 Мой поступок мог быть 마음에 갈등이 проблематичным. 생기는 거예요. 양심에 갈등이 Из-за этого 생기는 совесть не 거예요. дает покоя, да, в душе какой-то внутренний конфликт, внутренний. 갈등만 생기면 Ладно, если 좋았는데 бы закончилось только конфликтом, 결국은 믿음에서 떨어져 но в итоге 나가버려요. человек могут даже отойти от веры. 자, 누구에게 문제가 있습니까? Поэтому у кого на самом деле проблема? Проблема в ком? 둘 다 문제가 То есть в 있어요. обеих сторонах получается. 문제를 준 사람도 Тот, кто вызвал эту проблему, виноват, 잘못된 거고. неправильно поступил. 자, 그다음에 Затем, 문제를 받아서 실족된 사람도 잘못이 и кто 있어요. оказался под этим влиянием, да, проблемы, да, отступился, это стало соблазном, тоже виноват. 각각 책임을 져야 То есть 돼요. каждый несет ответственность. 각각 책임을 져야 Каждый 됩니다. отвечает за себя, 자기 행동에 대한. за свои поступки.
자, 그래서 Поэтому, 교회 가운데서 실족이라는 문제가 있다는 거예요. поэтому в церкви, да, есть эта проблема, связанная с соблазном, с отступлением, 자, 그래서 여기 보면은 преткновением. 사도 바울이 결론으로 И 이렇게 вот 얘기하는 Павел 거예요. как бы подытоживает, итог тут приводит 12절에 в 보면은 12 стихе. 약한 양심을 상하게 하는 것은 죄다 Он 그랬어요. говорит, что это вы согрешаете против Христа, когда уязвляете немощную совесть их. 그것은 Это 형제에게만 범죄하는 것이 아니라 그리스도께 вы 범죄하는 것이다. согрешаете тем самым не только перед братьями, но и перед Христом. 그래서 만약에 И поэтому 먹는 문제가 내 형제로 실족해 и 한다면 13. И потому, если пища соблазняет брата моего, 나는 영원히 고기를 먹지 не буду 않겠다. есть мясо вовек. 그만큼 다른 사람을 실족시키지 않는 것은 중요한 문제입니다. 나- 신앙생활 Поэтому 하는데. настолько в духовной жизни не соблазнить брата другого, да, это важнейший вопрос. 자, 그러니까 이거를 조심해야 И 돼요. поэтому должны в чем остерегаться. 사실 Фактически, 자, 여기 고린도 전서 10장 한번 10 보시면 이 главу дальше 문제거든요. посмотрим, вот этот вопрос затрагивается. 우리 10 그리스도인들이 глава. 반드시 생각해야 될 문제예요. Непременно над этим вопросом христиане должны задуматься. 10 глава 1 Коринфянам, 10장 23절, 24절. 23-24. Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но не все назидает. Никто не ищет своего, но каждый пользы другого. 우리는 다른 사람의 유익을 구하는 То есть мы должны 사람이에요. искать все же пользы для другого. 내 말과 행동이 다른 사람에게 어떤 영향을 미치느냐. Мои слова, мои поступки, какое влияние оказывают на другого человека. 나는 자유가 있어서 율법에서 해방이 되었기 때문에 모든 것을 할 수 있는 권한이 있는데 Да, я освободился от законов, имею право, значит, жить как мне подобает. 그리스도인의 사고방식은 이렇게 자리 잡습니다. Вообще христиане, образ мышления у них такой, у 자, христиан. 이것이 가한가, 즉 이것이 옳은가 하는 문제를 먼저 Но 판단해야 сначала, 됩니다. прежде всего, нужно подумать, да, вот это мне позволительно, то есть правильно ли это или 이게 нет. 첫 번째예요. Это первое. 자, 그 두 번째 생각은요. И 그걸로 второе. 끝나면은 세상 사람하고 똑같아요. Если этим только завершит, да, вот эти мысли, это будет подобен мирскому человеку. 생각이 точно. 반드시 앞으로 나아가야 Но нужно, чтобы 되는데 наши мысли продвинулись вперед, 다른 непременно. 사람들과의 관계 속에서 Вот теперь взаимоотношения с другими людьми. 이것이 과연 유익한 Насколько 것인가, это полезно? 다른 사람을 다치게 하는 Или, 것인가, может быть, я могу обидеть другого человека или задеть его. 항상 거기까지 가는 Вот 거예요. всегда нужно до этого 그러니까 дойти. 역설이 한 가지가 И вот есть 있는데 один парадокс, вот, если взять. 옳은데 틀릴 수가 있다는 Ты 거예요. вроде бы прав, но на самом деле оказался неправ, плохо поступил. 의견은 틀림없이 옳아요. То есть мнение вот явно твое правильно. 그런데 그 Да? 옳은 의견을 어떤 상황에 대입을 Но 하면 когда ты вот это применяешь в какой-то ситуации, свое вроде бы правильное мнение, 마음을 다치는 사람이 생기고 может стать так, что другого человека вот ты обидишь, нанесешь 상처받는 рану, 사람이 생겨요. духовную рану, душевную рану 자, 해야 наносишь. 돼요, 안 해야 돼요? Поэтому нужно тебе это делать или не нужно? 단순하게 생각해서 안 해야 됩니다. Если просто даже подумать, конечно, не нужно. делать. 행하면 틀린 거예요. Если будешь поступать, это плохо, 그러니까 неправильно. 우리는 옳은가를 생각해야 Поэтому, 되고 во-первых, мы должны думать, насколько это позволительно, правильно, 그다음에 다른 사람에게 유익이 되는가. и насколько это будет пользой другого. 그러니까 내 앞에 있는 사람이죠. 다른 사람 멀리 볼 것도 Конечно, далеко 없어요. не будем заглядывать вперед, так это человек, который передо мной. 우리는 관계 속에서 살도록 지음을 받았기 때문에 그렇습니다. Потому что мы созданы так, чтобы жили в взаимоотношениях, вот поэтому. 그래서 우리는 관계 속에서 함께 살아간다는 생각을 붙잡아야 되는데 Должны держаться за мысль, что живем мы в взаимоотношениях, как бы сообща, 우리가 살아가는 환경은 그렇지 않아요. но, к сожалению, окружающая среда, 함께보다는 она 내가 не 먼저잖아요. такая. 그죠? 우리는 Во-первых, 그렇게 살아왔어요. то есть мы до сих пор привыкли так жить, что, во-первых, я не могу сам вот жить вместе сообща, не хочу этого. 지금은요. Правда, 동양도 сейчас, 마찬가지예요. и в Азии то же самое. 동서양이 전부 다요. 자기가 먼저예요. 함께 Подождите, 보다는 Туньян? 동양과 서양이. Если взять вот Запад и Восток, они не могли вместе всегда сосуществовать, и сейчас то же самое. 근데 우리는 Ну, а мы, правда, 동양 사람이냐 서양 사람이냐 неважно, 보다
Восточно мы, азиаты мы 우리는 그리스도인이에요. или европейцы, мы прежде всего христиане. Да? 그리스도인답게 생각한다는 게 И 뭐냐? поэтому что означает думать, как подобает христианам? 옳은가를 따지고 Нужно смотреть, насколько это правильно. 이 옳은 것이 내 앞사람에게 어떤 영향을 И 미치느냐를 вот это 생각을 вот 하는 правильно, 거예요. да, на какое влияние будет оказывать на человека, который рядом со мной. Вот об этом надо думать. 거기까지 이런 습관들로 생각해야 됩니다. То есть 늘 нужно 관계 выработать вот 속에서. эту привычку, и вот так нужно всегда рассуждать во взаимоотношениях. 두 번째까지 발전을 하지 못하면 Если 생각이 до конца мы не додумаемся, да, 그러면 여기 얘기하는 대로 실족의 가능성이 크다 그 и 말이에요. тогда, как здесь написано, большая вероятность того будет, что будет соблазн кому-то. 그래서 우상은 아무것도 아니에요. 신이 아니에요. Да, удол это ничто, идол это, да, ничто, он же не Бог. 그러니까 우상에게 바치는 음식도 아무것도 아니에요. 그거 И 의미 поэтому, 없어요. соответственно, пища, которая как идол жертвен подается, да, тоже не имеет никакого смысла. 옳아요. Это правильно. 근데 왜 틀렸어요? А тем не менее, почему там есть вот нотка неправильности? 내가 옳다고 생각하는 대로 행했어요. Я поступал 재물을 먹었어요. так, как я думал, что мне это позволительно, правильно съел идола жертвенное. 근데 그거를 봤어요. 믿음이 연약한 형제가. Человек слабый, со слабой верой это увидел. 마음이 상했어요. Ну, вот это нанесло какую-то рану ему 그리고 믿음에서 душевную. 결국 떨어지는 길을 И 가버리는 дошел 거예요. до того, что в итоге отходит от веры. 이게 엄청난 Это 죄입니다. огромное согрешение, конечно. 그래서 올바로 생각하지 않으면 그렇게 되는 거예요. Поэтому, если правильно не рассуждать, думать, вот можно прийти к этому. 예수님이 실족에 대해서 어떻게 얘기를 Вот как 했어요? раз Иисус о соблазнах что говорил? 실족이 없을 수는 없다. 즉 있을 수밖에 없다 그 То есть он 말이에요. говорит, что соблазн это неизбежно, да, невозможно от этого избавиться. 우리가 주님의 이름으로 모였지만 믿음의 분량은 각기 다른 Да, мы 겁니다. все собираемся под одним именем Господа нашего, но у каждого своя мера веры. Так? 내가 이해한 대로 다른 형제도 꼭 그렇게 이해하고 있는 건 И 아니에요. как я вот думаю, это 다른 не 게 있단 обязательно, 말이에요. что у другого брата точно такое же должно быть. Все равно он чем-то будет отличаться. 그것이 비본질적인 문제 속에서 빚어지거든요. И это все будет отражаться в каких-то несущественных вопросах. 본질은 또 А суть-то 동일하게 у нас у 믿지만 всех одинаковая. Да? 비본질에 대해서는 Мы 달리 одинаково 생각할 수가 веруем, что 있어요. касается несущественных вопросов, могут быть 그래서 형제를 различия. 신족해 하면 이렇게 돼 있어요. И поэтому 마태복음에 от Матфея написано, кто соблазнит брата своего, 연자 맷돌을 목에 лучше 메고 ему 바다에 надеть 빠치우는 것이 더 мельничных 낫다. жернов на шею и бросить в воду. Да? 어때요? 작은 문제이기 Ну, как вы думаете, 때문에 поэтому это мало 우리가 какая-то 생각하는 проблема? 것보다 훨씬 큰 문제인 И это 거예요. намного больше проблемы, чем мы предполагаем. 마태복음 18장 한번 От Матфея, 18 глава. 마태복음 18장 18 глава от Матфея. 6절에서 6 стиха. 7절까지입니다. 6-7 стихи. А кто соблазнит одного из малых сих, верующих в меня, тому лучше было бы, если бы повесили ему мельничный жернов на шею и потопили его во глубине морской. Горе миру от соблазнов, ибо надобно прийти соблазном, но горе тому человеку, через которого соблазн приходит. 자, 예수님도 이 문제를 굉장히 심각하게 То есть, 다루셨잖아요. насколько Иисус Христос очень серьезно относился к этому вопросу, мы 그러니까 видим. 우리는 반드시 이제 Поэтому и мы 자, непременно 그러면 тогда 어떻게 하면은 실족하지 않고 다른 사람도 실족시키지 않을 수 있을까? 이 문제에 대한 답을 가져야 То есть мы тоже 됩니다. должны, значит, иметь ответ, да, на вопрос, что нужно делать, чтобы самому кого-то не соблазнить, да, и чтобы из-за меня кто-то не соблазнился. 어떻게 하면 될까요? Что нужно делать? 자, 내가 누구인가 정확하게 알아야 Во-первых, 돼요. прежде всего, мы должны знать четко, кто я. 그리고 И 나를 구속한 주님이 누구인가를 올바르게 알아야 нужно 됩니다. правильно знать о Господе, который искупил меня. 그러면은 늘 겸손과 И 온유 тогда 가운데 행할 수 Ты 있어요. будешь всегда поступать в кротости и смирении. 그래서 내가 누구인지 알고 Значит, кто я должен знать? 주님이 누구인지를 올바르게 Самое 마음에 главное, 새기고 있다면 правильно, если я буду знать, кто такой Господь Бог, да, и буду это отложить правильно в сердце своем, и 실족을 отложу. 피할 수 있는 길이 생기는 И тогда 겁니다. возникает путь, да, для того, чтобы избежать соблазна. 그래서 자기가 누구인 걸 아는 거는 아무리 강조해도 지나치지 И чтобы знать 않습니다. о себе, да, насколько это важно, это вообще не будет привлечения, если будем часто об этом говорить. 요한복음 1장 22절에 보면은 Евангелие от Иоанна, 1 главе, 22 стихе, 사람들을 보내가지고 когда- 세례 요한에게 когда были отправлены люди к Иоанну Крестителю,
너 누구냐? Они спросили, кто ты? 너는 내게 대해서 무엇이라고 하느냐? То есть, что вы думаете про меня? 그러니까 세례 요한에게 묻기를 И вот, то есть задавали вопрос Иоанну Крестителю. 도대체 Да? 네가 누구냐? В общем, на самом деле, кто ты? 너는 너에 대해서 무엇이라고 말할 수 있느냐? 그 Что ты 말이야. можешь сам сказать о себе, типа такого? 근데 세례 요한은 정확하게 자기가 Но 누군지 Иоанн 알아요. Креститель четко знал, да, кем он 그리고 자기 является. 소명이 무엇인지도 И 정확하게 в чем 알아요. заключается его призвание, он точно знал четко. 요한복음 1장 한번 Давайте 봐보세요. откроем Иоанна, 1 глава. 요한복음 1장 Иоанна, глава 1, 22절입니다. 22 стих. 22절 읽어봅시다. Читай. Сказали ему, кто же ты, чтобы нам дать ответ пославшим нас? Что ты скажешь о себе самом? 자, 그 다음에 Затем, 요한은 무엇이라고 что 대답합니까? сказал Иоанн, читай. 23절입니다. 23. Он сказал, я глас вопиющего в пустыне, исправьте путь Господу, как сказал пророк Исаия. 그러니까 자기의 사명을 명확하게 알고 있죠. Он четко знает, да, суть своего призвания, 이사야 성경에 예언되고 기록된 대로 как написано было пророчество в книге Исаии. 나는 주의 길을 곧게 하기 위해서 왔다는 Он 거예요. говорит о том, что он пришел для того, чтобы исправить, сделать прямым путь Господу. 너 누구냐 그러니까 뭐라 И 그래요? когда сказал, кто ты, он что сказал? 나는 광야에서 Я 외치는 자의 глас 소리다. вопиющего пустыни. 광야 아무것도 없어요. То есть в пустыне, смотрите, ничего нет. 그렇지만 나는 광야에서 외치는 자의 소리다는 Но 거예요. тем не менее, он говорит, что я глаз, и я есть голос. 뭘 외치는 А что, 거예요? о чем он должен был возглашать, 내 뒤에 провозглашать? 오시는 분이 메시아라는 사실을 가리키면서 외치는 То есть 거예요. он провозглашал, да, уча о том, что тот, кто идет за ним, это Мессия. 세례요한은 특별히 모태에서부터 성령이 충만한 사람이었습니다. А апостол, то есть Иоанн Креститель, начиная со чрева матери, да, был исполнен Духа Святого. 자기가 누구인지 Он 알았고 знал, кто он. 자기 사명이 무엇인지도 И в чем 알았고 заключается его миссия, призвание, знал. 그리고 예수님이 누구인지도 정확하게 И четко 알았잖아요. знал, кто такой Иисус. 그래서 И поэтому 아주 귀한 선지자로서 역할을 한 겁니다. он сыграл большую роль, будучи самым драгоценным 모든 пророком. 선지자보다 더 큰 자라는 То есть он был больше, 명칭을 да, 받았잖아요. чем все пророки. Вот такой, так он был назван. 직접 예수님을 보고 예언을 했으니까요. Он, поскольку непосредственно он видел Иисуса Христа и пророчество. 우리도 Также мы. 우리가 누구인지 알아야 돼요. Мы должны знать, кто мы. 그리고 예수님이 누구인지도 И 알아야 также 돼요. должны знать, кем является Христос. 다들 안다고 얘기하거든요. Хотя все говорят, что знают. 그리고 이미 알고 Но 있거든요. и уже знают, да. 근데 아는 그것을 삶 속에서 Но насколько свои знания 진지하게 생각하거나 진지하게 보존하지 않는다는 게 они 문제예요. применяют в свою жизнь, насколько они серьезно все это знают, да, и насколько серьезно все это хранят в своем сердце. Проблема в этом. 특별히 바삐 돌아가는 세상은요. А если посмотрим на этот мир, который так вертится спешно, 세상의 많은 것들을 보고 생각하도록 하지만 정말 중요한 것들은 중요한 것들에 붙들려서 생각지 못하도록 하고 있거든요. это мир такой, да, мы действительно много смотрим вот, в мире, да, видим все это, рассуждаем, но именно за то, что должны держаться и видеть, мы этого не делаем. 너는 누구냐 그러면 뭐라고 Если бы 답변하실까요? вас спросили, кто ты, что бы вы ответили? 너는 누구냐 Кто же 그러면 ты? Спросили вас. Вас. 뭐 내 이름 얘기할 Вы 거예요. будете говорить, что свое имя называть. 야 알렉산드르 그럴 거예요? Вот так будете говорить. 아니잖아요. Нет ведь. 그냥 Просто 세상의 이름을 묻는 게 아니에요. Тут же спрашивают не имя ваше в миру. 너는 누구냐 그럴 때 Когда задается вопрос, кто же 천천히 ты? 한번 생각을 해봐요. Вот подумайте, вот внимательно подумайте. 내가 하나님 спокойно. 앞에서 어떤 모습으로 섰는가? Вот в каком облике я сейчас стою перед Богом? 나는 죄인이에요. 죄인. Я же грешник. 나는 죄인이다. Я грешник, сказать. 변경할 수 없어요. Все это невозможно изменить. 그런데 Но 하나님의 은혜를 받은 자다. я, получивший Божью благодать, 그리고 지금 и сейчас 여전히 나는 죄와 싸우고 все 있는 так же я 사람이다. нахожусь в сражении с грехом. Вот такой я человек. 근데 죄와 싸우고만 있는 게 Но не 아니에요. только я сражаюсь с грехом, 나도 요한처럼 я тоже, как Иоанн, 외치는 자의 소리인 я 거예요. тоже являюсь глазом
глазом. 나도 복음을 전하는 자다. То есть имеется в виду, что я тоже благовествую. 여기까지 생각이 미쳐야 Но 됩니다. нужно вот до этого, чтобы ваша мысль дошла. 즉 나는 죄인이었다가 То есть я был грешником, 새로운 피조물로 된 사람, 바뀐 я 사람이에요. изменился, и теперь новое творение Божие. 나는 그리스도의 향기예요. То есть я вот это аромат Христов. 고린도후서 2장에 Как во 2 Коринфянам 1 главе 우리는 그리스도의 향기라고 했어요. написано, что вы аромат Христов. 고린도후서 4장에는요. А в 4 главе во 2 Коринфянам, 이 보배를 질그릇에 가진 자다 что вы 그랬습니다. храните вот это вот сокровище в своих глиняных сосудах. 이 보배가 뭐예요? А что здесь имеется в виду под сокровищем? 성령이에요. 성령. Конечно, Дух Святой. 성령을 То есть- 이 낮고 천한 질그릇과 같은 육체에 모시고 있다고 То есть 말이에요. Дух Святой, да, у меня сейчас пребывает в этом как бы уничиженно вот этом глиняном сосуде моем. 이게 이제 내가 누구냐에 대한 Вот 우리가 что. 간추려 볼 수 있는 А 생각들이에요. вот эта вот мысль, да, вот как раз, что касается кто я. Вот, 자, если 그러면은 подумать. 너는 다른 사람을 어떻게 생각하느냐 또 물어볼 수 있죠. Вы также можете спросить, да, это вот если, короче, 아니 없어요. 너는 다른 사람을 어떻게 생각하느냐. А вот как ты думаешь о другом человеке? 자연스럽게 이런 질문이 나오는 거예요. Соответственно, это, естественно, возникает такой вопрос. 왜 Да? 함께 살기 때문에 Почему? Потому что мы вместе сосуществуем, 구원받지 않은 사람은요. а если не спасенный человек, 아무리 유명하더라도 каким бы ни был знаменитым, 아담의 후손에 все 불과합니다. равно же относят к потомку Адама, больше никто. 다른 말로 하면 Другими словами, 구원을 받아야 될 대상이다 그 말이에요. этот объект, субъект должен непременно получить спасение. 그래서 우리가 Поэтому 우리 мы 곁을 하루에도 수많은 사람들이 вокруг нас 스쳐가는데 ежедневно сколько людей проходит мимо 이 нас. 사람이 누구인지 생각을 해봐야 Но все 돼요. же надо нам думать, да, вот что это за люди? 구원받지 않았다면 Если не 이 спасенные, 사람은 구원받아야 될 사람으로 봐야 되는 ну, зачем 거고 мы должны смотреть на него как на человека, который должен получить спасение? 구원을 받았다면 А если он спасенный, 관계 속에서 합당한 애절이라는 것을 생각을 해야 됩니다. надо думать о нам, значит, о соответствующем правильном поведении, да, по отношению к этому человеку. 그 다음에 이제 Затем, 예수를 누구라고 생각하느냐 하는 문제가 있어요. теперь следующий вопрос, да, вот за кого мы воспринимаем Иисуса Христа? 이건 그리스도인이 앉고 서는 문제를 결정하는 가장 근본적인 Это 질문이에요. важнейший кардинальный вопрос, который любой христианин должен решать, сидит ли он или стоит. 예수님 당시에 많은 사람들이 예수님이 누구인지를 알지 못했어요. Во времена Иисуса Христа многие люди, к сожалению, не знали, кем является Иисус. 예수님이 행한 수많은 기적을 받고 Они смотрели, видели множество вот этих чудес, знамений, совершаемых Христом, 예수님의 말씀을 직접 видели 들었어요. и лично слышали напрямую слова Иисуса, 근데 제대로 알지 но 못했다. как следует, они не знали его. 그 예수님이 묻잖아요. И Иисус тогда задает вопрос, 사람들이 인자를 누구라고 за кого 하느냐? люди воспринимают Сына Человеческого? 그러니까 제자들이 И 답변합니다. ученики отвечают. 더러는 세례 요한이라고도 Кто-то говорит, что это 하고 Иоанн Креститель, 더러는 엘리야라고도 некоторые 하고 говорят, что это Илия, 혹은 선지자 중에 한 사람이라고도 либо один 하고 из пророков говорили. 답이 안 То есть не 나오잖아요. было 모르는 четкого 거예요. ответа. Они не знали, 그래서 получается. 가장 가까이 있었던 제자들이 самый 너희는 близкий. 나를 누구라고 И когда он 생각하느냐? спрашивает учеников, которые были ближе всех к нему, а вы за кого меня воспринимаете? 베드로가 가장 유명한 얘기 И Петр 하잖아요. сказал знаменитые слова: 주는 «Ты 그리스도시요 Христос, 살아계신 Сын 하나님의 Бога 아들이시니이다. живого». Да? 자, 하나님이 돌아가셨어요? А Бог умер? 아니면 하늘에 앉아 Да? 계셔요? Вот сейчас Бог мертвый, либо сидит просто на небесах. 우리는 하나님을 믿는다 정도로 끝내면 안 То есть мы 되고요. не должны только 살아계신 завершать 하나님을 믿는 거. мысли, да, 살아계신 что мы 하나님. просто верим в Бога, обязательно должны говорить, что верим в живого Бога. 살아계신 하나님의 아들이다 이 말이 무슨 말이에요? Сын Бога живого, что он имел, что означает? 당시 유대인들에게 하나님의 아들 그러면 하나님과 동격으로 이해를 하는 То 말입니다. есть в то время, 이게. если вот иудеям говорили, что Сын Божий, они приравнивали это уже к Богу. 주는 그리스도일 뿐만 아니라 Что значит 살아계신 Господь 하나님입니다 이 말이에요. не только Христос, но и Сын Бога живого. 그래서 예수님이 바요나 시모나 네게 복이 И 있도다. поэтому Бог говорит же: Симон Ионин, блажен ты. 베드로 어떻게 알았을까요? А как Петр это мог знать? 성령의 역사로 알게 된 Конечно, по 거예요. действию Духа Святого. в 이를 нем. 알게 한 것이 하늘에 계신 내 Это- 아버지시니라 이렇게 И он 얘기하잖아요. сказал, что это дал мне познать Сын, то есть Бог на небесах. 우리에게도 예수가 누구냐 하는 문제는 굉장히 중요한 Поэтому для нас 문제예요. важнейший вопрос также знать, да, кто такой Иисус Христос. 예수님 당대 사람들은요 전부 다 수군거렸어요.
Во времена Иисуса Христа все люди, они только 각자 перешептывались. 자기 소견에 Да? 옳은 대로 예수가 Да. 누구라고 답변을 했던 Они, 거예요. то есть, отвечали, каждый как думал, что это правильный ответ. 우리 по 시대 своему 사람들한테 мнению. 물어보면요. И то же самое, если задать такой же вопрос нашим современникам, 이 세상에 위대한 성인 네 사람이 있는데 вот они скажут, да вот эти самые выдающиеся святые в этом мире, 그 중에 한 четверо. 사람입니다. Он один из них, Иисус якобы. 완전히 틀린 Это 말이죠. совершенно неправильный ответ, да? 그 완전히 틀린 Это 말이에요. вообще неправильный ответ. 그런데 많은 사람들이 그렇게 배우고 Но многие люди 그렇게 так 알고 있어요. научены и даже знают так. 제가 크리스찬스트라는 말을 별로 안 좋아하는 이유가 Вот 있어요. почему я не использую часто это слово христианство, не люблю его. 의도적으로 그 단어를 안 쓰려고 저는 조금 노력하는 Да даже я 편이에요. стараюсь, да, вот специально не использовать это слово христианство. 그래도 피할 수가 없어요. Но 그 бывает, что 단어를. иногда неизбежно надо применять это слово. 왜 그 단어 그렇게 크리스찬스트라고 딱 정의를 하는 순간 То есть момент, как я определяю слово вот это христианство, 그 보이지 않는 쪽에서는 어떤 생각이 담겨 있어요? за этим скрыто что? Какой смысл скрыто за этим словом? 이슬람도 있고 Значит, они скажут, значит, есть и ислам такая религия, 불교도 и 있고 буддизм есть, 기독교도 и есть 있고 христианство, там, 여러 индуизм. 종교 중에 하나라는 Значит, 이런 христианство это одно из 개념이 그 안에 숨어 있는 религий, да, 거예요. среди всех религий. Вот это вот подоплека там есть, скрытая 크리스찬스트가 мысль. 여러 종교 중에 하나입니까? А что, разве христианство является одним из разнообразных религий? 진리예요, Нет, 진리. это истина 유일한 христианства. 진리. Это уникальная одна истина, единственная. 우리는 그거를 딱 И 붙잡아야 мы должны 됩니다. держаться за эту мысль. 그런 의미에서 저는 В этом смысле 크리스찬스트바 이렇게 표현하는 걸 별로 안 я не 좋아해요. очень прибегаю и не люблю вот это слово христианство. 그럼 뭐라고 표현해야 использовать. 될까? А тогда, 알맞은 말을 아직도 저는 찾지를 к 못했어요. сожалению, до сих пор я не нашел вот соответствующее слово, подходящее. Думаю, ну как же тогда обозначить? 그냥 성경 혹은 진리 뭐 Часто заменяют 이런 말들이 Библией, 떠오르기는 истиной, 하지만 да, вот эти 뭐라고 слова. А вот 모든 사람에게 конкретно, 정말로 이해하기 чтобы для всех людей было 쉬운 понятно, легко. 올바른 어떤 단어들을 선택할 수 какой-то- 있을까 우리의 믿음을 가지고 Что касается нашей веры, какое же 그것도 한 правильное 가지 제 개인적으로 понятие 하나의 숙제입니다. выбрать, да, вот это для меня это до сих пор остается заданием, для меня 왜냐하면 лично. 저만 아니고 모든 사람이 듣고 인정할 만한 이야기여야 Потому что не 되거든요. только для меня, но и для всех людей, которые будут слушать от меня ответ, чтобы это было понятно. 자, 사마리아 여인은요. А вот самарянка. 요한복음 4장의 사마리아 여인 아시죠? Иоанна 4 главе про самарянку знаете, да? 당신이 야곱보다 더 큰 자냐고 Когда 물었잖아요. она спросила Иисуса, а ты что, больше Иакова? 자기에게 물을 달라고 한 사람이 누구인지 처음에는 정확하게 몰랐던 Сначала, 거예요. конечно, четко не знала, кто просит у нее воды. 처음에는 유대인이었고요. Вначале это просто иудей, 그 다음에는 для неё. 랍비였어요. Потом оказался рави, учитель. 마침내 И, 그가 наконец, 그리스도인 걸 она 알았잖아요. поняла, что это Мессия Христос. 그러니까 요한복음 4장에 보면은 Поэтому в 4 главе от Иоанна 사마리아 여인의 생각이 쭉 바뀌어서 뭐 видим, да, 최종적으로 как развивается 그가 мысли. 그리스도라는 거를 믿게 되는 вот 거잖아요. это самарянки, да, меняется, и в итоге она уверует, что Иисус есть Христос, Мессия. 예수님의 제자들도 И ученики 마찬가지예요. Иисуса тоже самое прошли. 처음에는 вначале 그냥 랍비라고 생각했던 они 거예요. думали, что это просто рави. 유다는 끝까지 랍비라고 А 하잖아요. Иуда же до конца же ее называл и рави, да, учитель. 근데 다른 사람들은요. А другие 주님이라고 부르잖아요. говорили Господь, 주여라고 звали, 부르는 거예요. Господь его звали. 그러니까 Господи. Поэтому, 유다는 인간적으로 생각했을 뿐, 육신적으로 생각했을 뿐이에요. понимаешь, что плотские помышления только были у Иуды, да, он как человек просто думал. 예수님은 그럼 자신을 누구라고 생각해요? Хорошо, а как Иисус Христос про себя думал? 예수님이 자신을 어떻게 생각했느냐? 이거는 요한복음을 순서대로 읽어보면 그대로 Об этом можно 나와요. узнать, если по порядку читаем Евангелие от Иоанна, и мы будем уже знать, что думал 요한복음은 Иисус. 네 복음 중에서 특별히 독수리 복음이라고 Мы 그래요. знаем, что из 4 Евангелий, Евангелие Иоанна, это Евангелие орла. 독수리는 하늘의 왕이에요. Орел – это Царь Небесный. 즉 하늘에서 온 복음이다 그 То есть имеется в 말이니까. виду, что благая весть к нам пришла от небес. 예수님이 하나님이라는 것을 주로 말하고 있는 То 성경이에요. есть в этой книге в основном говорится о том, что Иисус есть Бог. 그래서 요한복음에 보면 유난히 И именно в 나는 Евангелии 누구다라는 표현이 아주 많이 나와요. Иоанна очень много как раз именно выражений Иисуса, кем Он является. 요한복음 6장 6 глава, 51절 51 стих. Иоанна 6, 51. 같이 Я хлеб 읽어보겠습니다. живой, сшедший с небес.
Идущий хлеб сей будет жить вовек. Хлеб же, который я дам, есть плоть моя, которую я отдам за жизнь мира. 나는 하늘에서 내려온 산 떡이다 그랬을 때에 Когда он говорит, что я хлеб живой, шедший с небес, 우리보다 이스라엘 사람들은 이게 무슨 말인지 쉽게 이해했을 то есть в 거예요. отличие от нас, израильтян, наверняка было очень легко понять, что означают эти 하늘에서 слова. 내려온 떡이 어떤 거예요? Хлеб живой, шедший с небес, это что? Какой? 광야에서 만나를 먹이셨잖아요. манну, когда 만나. Господь 이걸 배경으로 하는 Бог 말이에요. на фоне этого, да, речь идет об этом. Манна 근데 그냥 떡이 небесная. 아니고 살아있는 떡이에요. Но еще не просто хлеб, да написано живой хлеб. 그 사람이 이 떡을 먹으면 영생하리라. Поэтому кто будет человек, да, есть этот хлеб, будет жить вовек. 여기 떡을 먹으면이라는 말이 무슨 말이에요? Что означает едущий хлеб? 믿는다라는 말이에요. Это означает, что он верует. 이 떡을 믿으면 То 영생입니다. есть, можно сказать, кто уверует, этот хлеб будет иметь жизнь 그래서 вечную. 나의 줄 떡은 Поэтому, 세상의 생명을 위한 내 살이다. 자신의 죽음을 얘기하고 있잖아요. и когда он же хлеб же, который я дам, есть плоть моя, здесь Иисус говорит о смерти своей. 예수 그리스도의 죽음이 세상 모든 사람을 위한 대속의 죽음이라는 것을 믿는 것이 먹는 거예요. То есть едущий – это верить в то, что Иисус пришел как хлеб живой, как искупитель этого мира за все наши грехи. 그래서 영생 얻는 И 거예요. поэтому человек, кто уверует, 그러니까 будет 여기서 иметь жизнь вечную. 먹는다라는 말이 믿는다라는 Поэтому 말이에요. едущий – это означает, едущий – это верующий. 내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 이렇게 표현이 됐을 때 Когда говорится о том, что будет есть плоть мою, будет есть, пить кровь мою, 먹고 마신다가 믿는다는 это 말입니다. означает есть и пить, это означает веровать. 자, 요한복음 8장 12절에 В 8 보면 главе, 11 стихе, тут же Иоанна, 8:11. 8장 12절 12, извините. Опять Опять. говорил Иисус к народу и сказал им: «Я свет миру. Кто последует за мной, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни». 자, 나는 세상의 빛이다 그랬어요. Иисус говорит, я свет миру. 요한 1서에서는요 А 1 Иоанна, 똑같은 요한이 이 얘기를 했는데 опять же, Иоанн же говорит там, 하나님은 빛이시라 что 그랬잖아요. Бог есть свет, он говорит там. 근데 예수님이 И вот Иисус 나 세상의 빛이다. говорит, что я свет миру. 나를 따르는 И 자는 кто последует за мною, 어둠에 다니지 않고 생명의 빛을 얻으리라. тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни. 마찬가지예요. 여기도 영생 얻는다는 말이에요. Поэтому здесь имеется в виду то же самое, что будет жить вечно. 성경에서 하나님이 최초로 성경에 기록된 말 중에 하나님이 최초로 하신 말이 뭐죠? Первые самые слова, которые Бог говорит в Библии, они с чем связаны? 빛이 있으라잖아요. Что да будет свет, да? 물론 이건 창조에 대한 얘기지만 Конечно, это относится к сотворению Божьему. 궁극적으로는 무슨 Но в 얘기예요? конечном итоге о чем идет речь? 생명의 빛이신 예수 그리스도께서 오실 것을 얘기한 Здесь говорится о 거예요. том, что Иисус Христос, который является светом миру, придет. 이 전 у주에 가장 필요한 게 뭐냐? И что больше всего требуется это во всей вселенной, 하나님이 첫 번째 얘기가 빛이 있으라. это 빛이 когда 필요한 건데. первые слова Бога, да будет свет, значит свет нужен прежде всего, да? 요한복음 1장에 И 보면은 вот Иоанна 1 главе, 참 빛이 что 왔는데 пришел свет истины, 각 사람에게 비추는 빛이다 그랬어요. Это 예수님이 свет, 이렇게 설명을 했어요. который освещает каждого человека. Иисус вот так 그래서 объяснил. 예수를 믿으면 Поэтому человек, который верит в Бога, 생명을 Иисуса, 얻을 뿐만 아니라 생명의 빛도 가지고 있는 он 거예요. будет не только жить вовек, но также будет иметь этот свет миру. 자, 그러니까 구원을 В нем 받으면 есть свет миру. 구원받으면 Поэтому, когда получают Если спасение, 됐잖아요. уже свет есть, значит, 눈이 밝아지는 거예요. глаза открываются, становится ясно. 사람이 누구인지, Кто такой человек, будет 인생이 знать. 무엇인지, В чем заключается жизнь 이 человеческая. 세상은 또 무엇인지 А этот мир что из себя 이런 것들을 представляет? 그 빛으로 정확하게 보고 알 수 있는 То есть вот 거예요. этот свет позволяет ему четко знать и видеть все это. 그리고 веровать. 고린도후서 4장에 있는 것처럼 И как написано во 2 Коринфянам 4 главе, 각 사람에게 와서 비치는 빛이 있는데 что есть свет, который приходит к каждому человеку, освещает его. 하나님을 아는 빛이라고 했거든요. Это свет познания Бога. 이 보배를 우리 마음, 우리 질그릇에 И 가졌다 мы 이렇게 돼 имеем 있어요. это сокровище в своих глиняных сосудах. 자, 그다음에 요한복음 10장 Вот теперь 10 глава от Иоанна, 14절 14 стих.
Я есть пастырь добрый, и знаю моих, и мои знают меня. 자신을 선한 목자라고 했습니다. Про себя он говорит, что он пастырь добрый. 내 양을 안다 그랬어요. И знаю моих овец, он говорит. 양도 나를 아는 거예요. И овцы его знают, 많은 사람들이요. его. 하나님을 믿노라 그래요. Вот многие люди говорят, что веруют в Бога. 문제는 뭐예요? Только проблема в чем тогда? 하나님도 나를 믿느냐예요. А вот насколько и Бог знает их, верует. 왜냐면 여기 보면은 Почему? Потому что судя 나는 по 선한 этому, 목자니까 내 양도 알고 내가 내 양을 아는데 내 양도 나를 안다 이렇게 돼 있잖아요. он говорит, что я пастырь добрый, я знаю их, и они знают меня. 그 하나님의 주님의 양이라는 걸 어떻게 알 수 А 있어요? как можно узнать, что мы овцы Господа? 10장 4절에 В 보면은요. 4 стихе тут же, 4절 5절인 5 거죠. стих и 4 и 5 читаем. И когда вы выведете своих овец, идет перед ними, а овцы за ним идут, потому что знают голос его. За чужим же не идут, но бегут от него, потому что не знают чужого голоса. 이것이 선한 목자의 양이라는 증거예요. Вот доказывает, что они овцы доброго пастыря. 자, 그 앞쪽에 보면은 3절에 До 보면은 этого в 3 стихе. 양의 이름을 각각 불러서 인도한다 И 그랬죠. он зовет своих овец по имени и выводит их. 구원은 개인적이에요. 각각 받아요. Да, каждый человек свое спасение получает сам. 주님의 양은 목자의 음성을 알아듣는다고 돼 있단 И 말이에요. написано, 3절에. что овцы, да, вот этого Господа, они слушаются его голоса. 그래서 말씀을 듣고 구원을 받아요. 각각. То же самое вот, мы слушаем Слово Божие ко спасению, каждый получает. 구원은 개인적이에요. Да, спасение это личное. 신앙생활은요. А вот уже духовная жизнь, 공동체예요. оно общее. 함께입니다. Сообща мы вместе. 그래서 그 다음 절에 보면은 Поэтому в следующем стихе, 4절에 보면은 в 4 стихе, 자, 자기 양을 다 내어놓은 후에 앞서가면 목자가 앞서가면 그 다음에 어떻게 돼 있어요? 양들이 그 이름을 음성을 한다 и 그랬잖아요. когда выведет своих овец, идет перед ними, а потом дальше как овцы за ним идут. 그래서 음성을 따라가는 거예요. Потому что они и потом следуют за голосом. 그러니까 기본적으로 말씀에 대한 분별력이 있는 거예요. И поэтому с самого начала у него есть вот эта способность различать слово. 어떤 책을 읽든 어떤 설교를 듣든 Читает он литературу, слушает 어떤 проповеди, 교제를 하든 проводит общение. 목자의 음성인지 아닌지 알아요? 몰라요? Он будет знать, это голос его пастыря или нет. 여러분 구원받으면 제일 Вы 먼저 знаете, прежде всего, после получения спасения, 어찌됐든 말씀에 대한 분별력이 생기는 게 맞습니다. это будет правильно, если во всяком случае появляется вот это умение различать слово. 어떤 말씀들은 교묘해서 속을 수도 А 있지만 есть такие слова, да, искусные, очень такие искусные, коварные, может быть, что человек может быть обманут. 근데 기본적으로 구원받은 사람은 말씀에 대한 분별력이 있다. Но, как правило, 이게 첫 번째 если 특징이에요. человек спасенный, какая особенность проявляется, что он имеет эту способность различать 구원 слово. 받았다 하고 А то говорит, что получил спасение. 아무 말씀이나 다 좋다고 들으면 어떻게 돼요? Все подряд слушает и говорит, все хорошо, будет слушать, да, ну что будет. 분별력이 없다는 뜻이에요. Это говорит о том, что он не имеет способности 목자의 음성을 различать. 알아듣지 못한다 그 То есть он 말이거든요. не осознает, не понимает голоса этого своего пастыря. 분별력이 없다 그 말은 구원받지 않았다 그 말이에요. Либо, когда говорит, что нет способности различать слово, это значит не спасен. 그러니까요 자연스럽게 Поэтому, само собой, 유튜브 같은 것에서 어떤 설교를 들으면 когда мы слушаем какие-то проповеди через YouTube, там, 마음속에 계속 올라오는 생각이 вот прежде 뭐예요? всего, когда мы слушаем, да что постоянно, какая 내가 мысль у тебя в 잘 모르는 сердце? 목사인데 저 사람 Я этого 구원 받고 пастора плохо 설교하는 거야? знаю. 구원 안 받고 설교하느냐? Но этот пастор вообще спасенный читает проповедь, либо он не спасен. 틀림없이 그렇게 돼요. Вот точно такое должно быть состояние. 아니면은 그냥 아예 귀 이렇게 크게 해가지고 무슨 얘기든지 다 받아들입니까? Уши растопырили, да, и все, что бы ни говорили, мы все будем принимать. 그 이상한 거예요. Это 분별력이 же 없는 странное 거예요. явление. 그게. Это, получается, он не способен различать слово. 그러니까 Поэтому, 선한 목자를 따라가니까 когда следует за добрым пастырем, 구원 받았다고 그러면서 говорит, что получил спасение, 여기서도 찔끔 얘기 듣고 ну и там послушает, 저기서도 조금 и там 듣고 немножко послушает. 가능해요 이게? Это вообще возможно? 불가능합니다. 여러분. Невозможно это. 그건 불가능한 일이에요. Это невозможное дело. 구원 얻은
사람은 그렇게 할 수 Но 없어요. спасенный человек так не может поступать. 선한 목자의 말만 듣도록 돼 있는 То есть он будет 겁니다. должен слушать только слово своего доброго пастыря. 그래서 구원은 개인으로 받지만 신앙생활은 Спасение лично, но 함께 духовная жизнь. 목자의 음성을 따라가는 것이다. Мы проводим сообща, идя или следуя все вместе за глазом пастыря 16절 읽어보시죠. Иисуса Христа. Да, 16 стих. Есть у меня и другие овцы, которые не сего двора, и тех надлежит мне привести, и они услышат голос мой, и будет одно стадо и один пастырь. 여기 이제 이 우리에 들지 아니한 다른 양들이 있다. 이거 뭐 이방인들 중에서 구원받은 사람을 얘기하는 거예요. Вот овцы, которые не сего двора, это кто? Это язычники, получившие спасение. 그래서 예수님은 유대인들에게 복음을 전했어요. Поэтому Иисус-то проповедовал иудеям 그러니까 сначала. 장차 근데 아직 이 우리에 들지 않은 유대인이 아닌 자들에게도 복음이 전해질 것이다 그 Но 말이거든요. который не сего двора, это означает, что в будущем эти слова будут донесено также не только иудеям, но и язычникам. 저희도 내 음성을 듣고 한 무리가 되어 한 목자에게 있다. То есть они тоже слышат мой голос, они относятся к одному народу, к одному, будет одно стадо и один пастырь. 여기 한 무리가 된다는 말이 중요해요. Это очень важно, понятное слово одно стадо, то есть один народ. 한 사람이 구원을 Вот 받았으면 когда один получает спасение, 하나님이 무리 가운데로 딱 인도를 то есть 해놔요. Бог приводит их в это стадо, да, то есть среди 그러면은 людей. 교회 가운데 두면 И когда они находятся в церкви, 대부분 구원 받은 а 사람이잖아요. в основном-то в церкви все спасенные, в 한 основном. 무리가 되느냐 되지 И 못하느냐. теперь станешь ли ты одним стадом, либо не станешь. 이건 엄청난 차이예요. Это огромная разница здесь будет. 물과 기름은 Вот если взять воду и масло, 함께 있을 수는 아니, 있는데 не могут. 섞이진 않아요. то есть они могут существовать, находиться вместе, но никогда не помешаются, не перемешаются, 구원을 받았다고 하면서 соединятся, да? То есть, а тот человек говорит, что он спасенный, 물에 뜬 기름처럼 ну как 굴면 масло на воде будет вот так же находиться, 그 한 плавать. 무리가 아닌 То есть, 거예요. получается, он не относится к этому стаду, 그러니까 구원을 제일 먼저 알 수 있는 게 뭐냐면 одним стадом. 구원받은 사람들 가운데 딱 집어넣어 보면 То 알아요. есть можно узнать, человек спасен или нет, когда вот поместим его в одно стадо со спасенными 한 людьми. 무리가 될 수 있느냐 Вот 없느냐 может ли 금방 стать 드러나요. одним стадом или не станет, вот это сразу можно увидеть. 그러니까 교회 가운데서도요. Поэтому также и в церкви 신앙 생활을 하는데 видишь, как живет духовной жизнью. 구원받은 사람들 무리 즉 교회 생활에 깊숙이 들어오느냐 들어오지 못하느냐 이게 작은 차이가 아니에요. Глубоко входит, да, вот это в жизнь этого стада или нет. Здесь большая разница будет. 마음으로부터 깊이 들어오게 돼 То 있어요. есть нужно сделать так, чтобы сердцем он уже глубоко вошел туда, душой 이게 своей. 안 되면 Если здесь не получается, 어딘가 이상이 있는 значит 거예요. где-то что-то не то, сбой где-то у него. 외적으로야 Внешне, 참여할 да. 수 있어요. Он может 얼마든지. участвовать сколько угодно во всех 근데 우리는 мероприятиях. 겉모습만 А 보지요. мы же смотрим часто только на внешнее. 마음으로부터 정말 진심으로 깊이 А вот 들어왔느냐 изнутри, насколько он глубоко вошел, да, вот это вот. 누구보다도 자기 자신이 제일 먼저 Каждый, 아는 конечно, 거죠. прежде всего сам будет знать об этом, чем другой. 10장 30절에 В 보면은 10 главе 30 стихе 나와 아버지는 하나라 그랬죠. «Я и Отец одно», да? 자, 예수님이 나와 아버지는 하나다. 즉 내가 하나님이다 그 말이에요. То есть, когда Иисус говорит «Я и Отец одно», имеется в виду, что Он и есть сам Бог. 자, 11장 25절. 11 глава 25 стих. Иисус сказал ей: «Я есть воскресение и жизнь. Верующий в Меня, если умрет, оживет». 예수님은 부활이고 생명이에요. Иисус есть действительно воскресение и жизнь. 우리가 구원을 받았다면 Если мы получили спасение, 영생을 얻었다면 если получили жизнь вечную, 부활의 생명을 얻은 거예요. то 부활의 есть 생명. получаем вот это вот воскресение и жизнь. 예수 그리스도를 믿는 자는 죽어도 살겠고 И верующий в Иисуса Христа, если умрет, оживет. 알죠? Мы знаем об этом, да? 내가 죽어도 Если я умру, 부활할 것을 알고 я 있잖아요. знаю ведь, что я 죽어도 사는 воскресну. 사람이 우리가. То есть хоть не умрем, но оживем. 자, 근데 이게 엄청난 진리인 거잖아요. Это же великая истина, да? 사람들은 죽음을 엄청나게 두려워해요. Людям-то страшно очень умереть. 히브리서 2장에 И 보면은 евреям во 2 главе 죽음의 종로로 타고 산다 그랬거든요. Проболевствуют, 죽기를 무서워함으로 일평생 매여서. перед смертью. Это всю жизнь они боятся этой смерти. Вот 근데 они 우리는 어때요? связаны с этим страхом. А мы? 여러분 죽음에서 해방이 됐습니까? Вы освободились от смерти.
어때요? 여러분의 죽음 생각해 Вот 보셨어요? вы о своей смерти задумывались? 여러분의 미래가 보장돼 То 있습니까? есть будущее гарантировано вам? 그래서 여러분의 영원한 미래에 대해서 두려움이 없으세요? У вас нет страха, да, насчет вечного будущего? 그 틀림없어요. Это явно должно, что страха 우리는 не должно 죽어도 быть. 다시 사는 거예요. Потому что если умрем, мы оживем, написано. 오해하지 Но 마세요. тут нужно правильно понять. 죽음 자체가 두렵지 않다는 말이 Я не говорю о 아니에요. том, что сама смерть, да, не вызывает нас страх там какой-то. 보편적으로 Как 그리스도인들이 правило, христиане, 돌아가실 때 когда умирают, 좋은 모습으로 많이 돌아가시더라고요. причем, когда я видел, что они очень спокойно умирают, да, 곧 ну, 죽는데도 찬송 부르는 분들도 бывает так, 제가 что вот, 봤고 вот-вот и скоро дыхание уже прекратится. Я видел, как они пели гимны 그리고 перед смертью. 죽고 난 다음에도 И после смерти 얼굴에 평안함이 보이고 видно, что покой на лице у них. 보편적으로 그러는 것 Ну, 같아요. как правило, мне кажется, так. Это христиане 그런데 죽음 настоящие. 자체는 첫 경험이니까 Но это все же первый опыт жизни, да, умереть. 두려움이 올 수도 있는 это 거예요. нормально, что может страх прийти смерти, 죽음 자체에 대해서 насчет смерти самой, да. 그거는 문제 될 거 없어요. Но это не должно 그건 стать 육체의 проблемой. 고통이니까. Это плоть просто так рассуждает и страдает. 그렇지만 자신의 죽음 건너편의 영원한 미래에 대해서는 우리가 얼마든지 평안할 수 있잖아요. Но когда подумаем о своем вечном мире, да, то есть то, что нас ожидает после смерти, нам все в порядке, 내가 нормально. 얻은 생명은 부활의 생명이에요. Жизнь, которую я обрел, это жизнь воскресения. 왜 Да? 주님이 부활이고 생명이기 때문에 그런 Потому что сам 겁니다. Господь есть воскресение и жизнь. 그래서 나를 믿는 И 자는 поэтому верующий меня, 영원히 죽지 если 않는다. и умрет, 영원히 안 죽는다. 영혼 얘기입니다. 영혼 얘기. речь идет, конечно, о духе нашем, душе. 그 다음에 요한복음 14장 9절에 14 глава, 9 стих. 14:9. 아버지를 우리에게 보여주소서 그랬어요. Когда сказали, покажи нам до Отца, Филипп сказал Иисусу, да? 9절 읽어봅시다. Читаем теперь 9. Иисус сказал ему: «Столько времени я с вами, и ты не знаешь меня, Филипп. Видишь ли меня и видел Отца? Как же ты говоришь, покажи нам Отца?» 자, 여기 보면은 나를 본 자는 Видишь меня, написано. 아버지를 보았거늘. Видел Отца. 예수 안에 하나님이 계셨어요. То есть в Иисусе Христе пребывал Бог. 그러니까 예수를 봤다는 건 하나님을 봤다는 것하고 같은 И 말이에요. поэтому, кто видел Иисуса Христа, это равносильно тому, что видел Бога. 예수님이 자기가 하나님이라고 지금 선포하고 있는 То есть Иисус 겁니다. провозглашает тем самым, что Он есть Бог. 자, 또 예수님이 제자들에게 А также Иисус ученикам 너희는 아래에서 났고 나는 위에서 났다. говорит, где это написано, пастор? 요한복음 8장 В 8 главе Иоанна, 요한복음 8장 23절 23 стих. Читаем. Он сказал им: «Вы от нижних, я от вышних. Вы от мира сего, я не от сего мира». 보세요. 예수님하고 우리는 확연히 달랐어요. Четко отличаемся от Иисуса Христа. 예수님은 위에서 하늘에서 났다는 거예요. Иисус родился от вышних, то есть с небес. 우리는 아래에서 땅에서 А мы от 났는데 низших, от земли, да? 다시 태어났잖아요. И вот теперь заново родились свыше. 하늘에서 태어난 거거든요. Получается, мы тоже родились от 즉 вышних. 하나님으로부터 다시 태어난 То есть 거예요. родились свыше от Бога. 그래서 이 세상에 두 번 태어난 사람이 И 있어요. поэтому в этом мире есть люди, которые родились дважды. 한 번 태어난 사람도 있어요. Однажды рожденные люди есть, 거듭난 사람은 두 번 태어난 а рожденные 사람입니다. свыше люди уже 2 раза рождаются. 육체로 낳고 По плоти 영혼이 рождаемся, и тогда 거듭났고. дух возрождается. Вот, второе рождение идет. 그래서 거기 이제 Поэтому здесь 25절에 예수님이 в 이렇게 말합니다. 25 стихе Иисус говорит, 네가 누구냐 그러니까 когда спросили, кто ты, он говорит, кто же ты? Иисус сказал им, 나는 처음부터 너희에게 말하여 온 자니라. от начала сущий, как и говорил вам. 처음부터 말하시는 분이 누구예요? А вот с самого начала кто говорил? 하나님이에요. 하나님. Бог говорил, 나 да? 하나님이다 그 То 말이에요. есть здесь тем самым говорит, что я есть и Бог. 근데 귀가 닫혀가지고 눈이 멀어가지고 도무지 못 알아듣는 거예요. Но у людей уши закрыты, глаза ослепли, никак не могут понять 나는 смысл. 처음부터 말하여 온 자다. 말씀하시는 하나님인 거예요. Вот Иисус говорит, что я от начала пришел, я с самого начала говорящий Бог. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Что вначале сотворил Бог небо и землю. 이거 하나님이 하신 말씀이에요. Это же слова Бог сказал, да, эти слова.
자, 그래서 성경을 보면은 И когда читаем Библию, поэтому, 예수님이 누구라는 것을 스스로 명백하게 밝히시고 있어요. то есть Иисус четко тут объясняет, да, кем Он 만약에 является. 예수님의 말과 행동을 재판으로 딱 가져가면은요, Если слова Иисуса Христа и Его дела представить на суд, 증거가 너무 слишком 많아서 много будет свидетельств. 100% 이기는 재판이에요. 이- 하나님이라는 것이 В этом 틀림없어요. суде точно выиграет человек, который настаивает на том, что Иисус есть Бог. 자, 사람들이 Вот люди, 자기를 누구라고 하느냐 그랬을 когда 때에 спросили, вот за кого себя считаете, там, 역사 속에서 자기가 절대자다, 신이다라고 하는 많은 사람들이 나타났어요. вот в истории было столько много личностей, которые говорили, что они являются Богом, там, абсолютным, 하나같이 다 человеком. Да и 거짓말쟁이들이에요. все они оказались лгунами. 그들이 정말로 하나님이었다면 Если действительно они были бы Богом, 지금도 살아 있어야지 맞아요. тогда даже сейчас, ныне должны быть живыми. Так 우리가 보통 мы обычно 공자라든가 говорим, вот Конфуция, если взять, 석가모니, его ученика, там, 부처라든가 Будду, 그다음에 마호멧이라든가 Мухаммеда. 이 사람들은요 자기가 신이라고 절대자라고 아무도 말한 적이 없어요. А, 자기가 신이라고 말하지 않았어요. 그들은. То есть они сами не говорили другим людям, да, что они являются богами, абсолютными там людьми. Там. 그런데 Но 우리 시대 사람들은요 просто люди в наше время, 자기가 스스로 예수라는 사람들이 되게 많아요. то есть не говорили о себе, что они боги, но в наше время много самозванцев, которые называют себя Иисусом. 한국에도 예수님도 많고 И в 하나님도 Корее 많거든요. много богов, много Иисусов 아니, Христов. 하나님 되게 많아요 한국에. Много богов в Корее. 여기 Очень. 러시아는 어쩐지 Не знаю, 모르겠는데 как в России. 하여튼 미국에도 하나님 В 많더라고요. Америке тоже, в Америке 자칭 하나님. называет себя Богом. 자, Богом называют. 마지막 때가 되면 То есть в последние времена мы знаем, что 자기가 하나님이라고 하는 사람, много самозванцев, называющих себя Богом, 그다음에 자기가 예수님이라고 하는 사람, называющих себя Иисусом Христом, 자기가 선지자라고 하는 사람, называющих себя пророками. 이런 미혹하는 사람들이 많이 Много 일어날 таких, 거예요. 앞으로 더 많이 일어날 거예요. еще много больше будет, намного больше будет людей, которые будут тем самым соблазнять и искушать других 그래서 людей. 미혹되지 않는 것도 중요한 Поэтому 문제입니다. важнейший вопрос, чтобы не попасть под такие соблазны. 에스겔 28장에 В книге 보면 Иезекииля 28 главе 두로 왕이 вот царь Кирский, 자기가 신인 것처럼 행동한 거예요. он поступал, как будто вел себя, как будто он Бог. 그래서 두로가 И 멸망했잖아요. когда вот Тир пал, 헤롯이 왜 죽었어요? ну 헤롯. почему Ирод? 사도행전 12장에 보면은 Деяние 12 главе 한번 Ирод царь. 찾아볼까요? Давайте найдем. 사도행전 12장. Деяние 12 глава. 12장 20절에서 С 20 стиха 23절 보시면 по 23. Да? 12 глава Деяний с 20 по 23 стихи. Ирод. Ирод был раздражен на тирян и селянян. Они же, согласившись, пришли к нему и, склонив на свою сторону Власта, постельника царского, просили мира, потому что область их питалась от области царской. В назначенный день Ирод, одевшись в царскую одежду, сел на возвышенном месте и говорил к ним. А народ восклицал: «Это голос Бога, а не человека». Но вдруг ангел Господень поразил его за то, что он не воздал славы Богу, и он, быв изъеден червями, умер. 여기 보면은 Вот здесь смотрите. 헤롯이 얘기를 했어요. Вот Ирод сказал, 헤롯이 얘기를 하니까 после того, как он сказал, 백성들이 크게 народ 부르짖으면 восклицал. 이것은 하나님의 소리다 И это 그랬어요. голос Бога, 사람의 소리는 а не 아니다 그랬거든요. человека. 그러니까 И 헤롯이 тогда Ирод, 하나님께 영광을 돌리지 않고 вместо того, чтобы воздать славу Богу, 자기가 он 정말로 думал, что 신의 действительно, 소리를 하는 것처럼 как будто он действительно 여겼던 говорит, 거거든요. говорит голос Бога, выдает, да, он сам вот так воспринимал, 교만한 거죠. насколько он возгордился, да, 그래서 주님이 и 치셨습니다. Бог поразил его, 그래서 벌레가 먹어 죽었다. что он был изъеден червями. 어떤 질병으로 바로 죽은 거예요. То есть какой-то заболел сильно и заболел тут же. 그래서 우리는 А мы 그 뭐예요?
특히 말씀을 전하는 особенно 사람들은 проповедующий слово. 자기가 절대적인 것처럼 얘기하면 안 됩니다. Вот не надо говорить, что 절대적인 вот за 것처럼. ним абсолютно какой-то суверенитет права, да? Как будто он во всем абсолютно прав. 항상 주님을 높이는 쪽으로 가 있어야 Всегда 맞아요. должен находиться так или все это выдавать, всегда возвышая Господа. 천사도 사람들에게 경배받지 않았습니다. 심지어 Вот более того, даже вот ангелы, да, не поддавались поклонению, чтобы люди поклонялись им. 근데 예수님은요. А вот Иисус, 주님이시고 그리스도시니까 будучи Христом и Господом, 탄생할 때 경배를 받는 거 마땅한 это 거예요. он был достоин того, чтобы в самом рождении ему поклонялись. 부활하신 이후에도 경배받는 거 마땅한 И 겁니다. это естественно, что после воскресения, что он был, да, поклонялись ему. 이분이 절대자 하나님이시기 때문에 Это 그래요. почему? Потому что он является абсолютно Богом. 자, 여기 사도행전 Деяний, 2장 36절 보시면 2 глава, 36 стих, смотрим. 2:36. Итак, твердо знай весь дом Израиль, что Бог сделал Господом и Христом всего Иисуса, которого вы распяли. 요한계시록 Откровение Иоанна. 11장 15절 11 глава, 15 стих. 11-15. 11장 15절 같이 И 7 읽어보겠습니다. читаем. И седьмой ангел вострубил, и раздались на небе громкие голоса, говорящие: «Царство мира соделалось царством Господа нашего и Христа Его, и будет царствовать во веки веков». 이 세상 모든 나라가 주와 그리스도의 나라가 됩니다. Все царства этого мира соделаются царством Господа нашего. 그래서 주님이 세세토록 왕으로서 통치하시는 И 거예요. Господь будет во веки веков царствовать как царь. 아직 이루어지지 않았지만 Пока это не исполнилось, 머지않은 미래에 이렇게 될 но в 거예요. недалеком будущем все это будет. 다니엘서 2장 Вы 기억하시죠? помните содержание 2 главы книги Даниила? 하늘에서 뜨인 신상, 하늘에서 뜨인 Вот 돌이 это камень с неба, 이건 사람의 손으로 하지 않은 не 돌이거든요. рукотворенный человеком камень. 큰 신상에 Он 발등을 стукнет 때리니까 на подножие вот этого большого истукана статуи. 그 신상은 И эта статуя 온데간데 없이 사라져버리고 вообще исчезает 산산이 полностью. 깨져서. То есть она на кусочки разбивается. Потом... 거기 신상이 말하는 건 세상의 То 제국들이거든요. есть под этим истуканом статуя имеется в виду все царства этого мира, империи, да? 근데 Но 이 신상을 찐 돌이 온 세상에 и 가득했다고 вот этот 했잖아요. камень, да, он, который побил эту статую, он заполняет весь мир. 여러분 역사가 어디로 가고 있습니까? Вот история, куда она движется сейчас? 역사가 어디로 가고 В 있어요? какую сторону движется история? 지금 Сейчас. 미국이 Вот Америка. 힘있다고 행색깨나 하고 있는데 Делает вид, что она сильная держава. 근데 어디로 가요? Но на самом деле, куда она движется тоже? 하나님의 나라로 가요. Она также будет двигаться в сторону царства. Вот. 이 세상 한 나라가 세워질 겁니다. 한 나라. То есть в этом мире будет уже одно царство Божие. 하나님의 나라가 세워질 Это 거예요. царство Божие. 지금의 과거와 지금의 모든 역사는 Если взять историю прошлую, нынешнюю, 전부 다 이 하나님의 나라로 Да. 흘러가고 있어요. они все 수렴되고 текут, да, то 있어요. есть они движутся в сторону Царства Божьего. 세상에 딱 한 나라가 있고 하나님의 나라가 있고 주님이 통치입니다. В этом мире 세세토록. будет только одно Царство Божие, да, где будет править сам Господь. 우리는 역사가 어디로 가는가를 정확하게 Все же мы 알고 должны 있어요. четко знать, куда движется история. 지금 당장 눈앞에 보이는 어떤 역사적인 현실에 대해서만 Мы не будем 지나치게 관심 зацикливаться, 갖지 да, 마세요. чересчур интересоваться нынешними вот этими историческими какими-то реалиями, которые прям видны перед глазами. 지금의 нашими. 사실도 눈여겨봐야 되지만 Конечно, на это нужно обращать внимание, на нынешнюю жизнь. Но 그리스도인의 눈은 독수리의 눈 Но 같아서 глаза у 멀리 христиан 봅니다. должны быть как глаза у орла, да, должны уметь быть дальнозоркими. 세상 나라가 전부 다 주님의 통치를 받는 때로 지금 가고 있는 Сейчас 거예요. движется к тому, что вот это все царства мира, они будут потом под управлением Господа. 거기서 우리도 주와 함께 세세토록 И там и мы 1000년 동안 세세토록 вместе с 통치한다 Господом 이렇게 돼 있잖아요. 성경에. будем вовеки, 그게 우리 да, 소망이잖아요. в течение тысячелетия царства будем править вместе с Господом. На это мы надеемся и живем. 그래서 이 세상 모든 나라가 결국은 주님의 통치를 받게 될 겁니다. Все царства этого мира в итоге будут под правлением нашего Господа. 7년 환란을
통과해서 7년 환란 이후에 Это уже после 7-летней скорби. 1차적으로 천년 왕국이 이 땅에 펼쳐집니다. Сначала-то, конечно, царство 예, 천년 тысячелетнее царство будет на этой земле, 그거 예수님이 통치하십니다. в котором будет править Господь. 그리스도인들은 예수님과 함께 보좌에 앉아서 천년 동안 통치할 И 겁니다. христиане его сядут на этом троне вместе с Господом в престоле и будем править в течение 1000 лет. 새 하늘과 새 А 땅이에요. потом открывается новое небо, новая земля. 영원한 하나님의 나라가 펼쳐집니다. Вечно уже Царство Божие откроется. 전혀 차원이 다른 Это 세상이에요. совершенно другом измерении царства. 천년 왕국이 좋기는 해도 Тысячелетие царства, это оно само по себе хорошо. 그런데 Но 하나님의 나라는 더 좋아요. Царство Божие там уже еще намного лучше. 그래서 하나님의 나라로 역사는 Поэтому 수렴이 история, 된다. она движется, течет в сторону Царства 그래서 Божьего. 우리는 А что касается нас, 이제 주님의 공중 재림이 가까운 시대, мы живем в то время, когда будет Господь придет уже во второй раз на воздухе, 환란이 가까운 시대에 살고 있어요. а живем ближе к тому времени, когда будет скорбь на этой земле. 이 세상이 영원한 거 아니에요. Поэтому этот мир, он не будет вечным. 하나님이 하늘과 땅을 만드셨는데 Вот Бог сотворил, да, вроде сам небо и землю. 성경 요한계시록 21장이 어떻게 돼 있어요? Но в 21 главе Откровений как написано? 처음 하늘과 처음 땅이 Что 없어졌다 прежние 그랬잖아요. небо и земля миновали, 그리고 то есть 새 하늘과 исчезли, 새 땅이 있다 да? 그랬잖아요. И будет, откроется новое небо, новая земля. 뭐라고 천년 왕국은 리몬트예요, То 리몬트. есть это тысячелетнее царство, это обратно как бы ремонт. 근데 Да? 하나님의 나라는 새 하늘과 새 А 땅은요. вот новое небо, новая земля, то есть Царство Божие. 완전히 노브의 돔이에요. Это уже совершенно новый дом. 왜 이런 과정이 필요하냐? Вот почему? Зачем требуется вот этот процесс, как вы думаете? 처음 하늘과 처음 땅은 Чтобы прежнее небо, новое и прежняя земля, 타락했기 때문에. поскольку она пала перед Богом. 여러분, Да? 우리는 타락한 세상 속에 살고 Ведь мы 있습니다. же сейчас живем в действительно падшем мире. 왜 기후 변화가 크게 심각한 Отчего 문제가 эти 되는 거예요? климатические изменения стали огромной проблемой сейчас? 범죄로 땅까지 저주를 받았기 Потому 때문에 что 그런 из-за 거예요. согрешения 지구까지 Адама 저주를 и 받았기 земля, и 때문에. весь земной шар были прокляты Богом. 그래서 질서 있게 창조했는데 Конечно, Бог сотворил все в порядке. 점점 더 무질서를 향해서 가는 거예요. Но постепенно все идет к беспорядку. 그래서 장차 없어지는 Все в 거거든요. будущем все 멸망하는 это 거거든요. исчезнет, все 그러니까 погибнет. 질서를 주셨는데 범죄로 무질서가 들어왔으니까 Поскольку Бог дал порядок, из-за нашего согрешения пришел теперь беспорядок, 우리가 사는 이 자연 세계조차도 무질서로 쭉 и 나아가는 поэтому 거예요. в самой природе, да, в которой мы живем, там все движется в сторону беспорядка, хаоса. 그래서 기후 변화가 있는 거예요, Поэтому это 사실은. естественно, что есть сейчас климатические изменения, 뭐 쓰나미 같은 것도 있고, которые отражаются в виде цунами, 뭐 지진 같은 것도 있고, землетрясений. 그런 일이 왜 벌어지느냐? 타락 때문이에요. Почему 타락. все это происходит? Из-за падения, если взять в общем. 그리고 결국은 И в итоге 옛 세상은 прежний мир, 노아 때에는 물속에서 이 세상이 나왔다, 지구가 나왔기 때문에 다시 물속으로 집어 넣어버린 거고요. был 노아 때. потоплен во время Ноя, да? В воде этот мир был потоплен. 그리고 А потом, 이제 완전히 불태워버리는 а теперь 거예요. уже полностью будет сожжен в огне. 그래서 지구가 신음하고 있다, И 지금. поэтому Земля буквально страдает, тяжко 맞죠? вздыхает, да? 나만 인생이 고단한 게 아니라 Не только у меня сейчас жизнь страданий, скорби и страданий. 우리가 сейчас. 두 발 딛고 사는 땅도 당시 이 고통하고 신음하고 있는 거예요. Мучается и страдает, и тяжко вздыхает. 타락의 결과, 타락의 결과를 Это 우리는 보고 있는 겁니다, результат всего 지금. падения. Да? Вот мы сейчас стали 그게 очевидны. 성경에 하신 말씀 Вот как 그대로니까 написано в Библии, все так и происходит. 뭐잖아 이 지구는 불로 Скоро уже 멸망하게 될 эта 거예요. земля будет осуждена на огонь. Огнем будет сожжена. 그게 성경이 하신 Ну, это же 말씀이잖아요. Библия так говорит. 그쪽을 향해서 가야지만이 И нужно в эту сторону только направляться. Даже земля, 새 하늘과 새 땅이 창조가 되는 거예요. 새로운 창조. новое творение будет, новая земля, новое небо. 우리는 옛 창조 속에 지금 살고 있는 Мы сейчас 거예요. живем в прежнем творении Божьем. 그것이 성경이 말하는 역사입니다. Это история, о которой говорит Библия. 그래서 Поэтому
온 세상 나라가 Все страны мира, царства 우리 мира, 주와 그리스도의 나라가 된다. они потом станут царством Господа нашего Иисуса Христа. 지금 볼 때는 그럴 가능성이 전혀 보이지 Когда 않잖아요. смотришь все это, 그게. думаешь, когда это будет? Вообще, когда это невероятно кажется. 근데 Да? 하나님은 No. 말씀하시고 반드시 이루었어요. Если Бог что-то говорил, непременно все это исполнял. 그러니까 온 세상이 하나님 나라가 될 때가 반드시 И 옵니다. непременно придет то время, когда все царства этого мира станут царством 우리는 Божьим. 그 나라를 바라보고 사는 И 거예요. мы, взирая на это царство, и живем. 그래서 베드로전서 3장 15절에 Поэтому 보면은 1 Петра, 3 главе, 15 стихе. 1 Петра, 1 глава, стих 15. Страница 173. 예, 3장 15절. Читай. 3 глава, 15 стих, извините. 3:15 читай. И кто? Господа Бога светите в сердцах ваших, будьте всегда готовы всякому требующему у вас отчета в вашем уповании дать ответ с кротостью и благодарением. 세상이 어떠하더라도 Каким бы ни был этот мир, 두려워하지 말라 тут 그랬습니다. написано, не бойтесь, не страшитесь. 그리고 마음에 그리스도를 주로 삼고 거룩하게 살라 그 말이에요. То есть светите в сердце ваше Господа, то есть живите в святости. 세상이 어떻게 살아가든지 Пусть этот мир живет как хочет. 우리는 그리스도를 마음에 주로 삼고 거룩하게 살아가는 А мы 겁니다. должны светить в сердце Господа, жить в святости. 그리고 그렇게 살면 우리의 소망이 무엇이냐고 묻는 사람들이 생기는 И 거예요. когда будем так жить, люди будут спрашивать нас, да, а на что вы уповаете, живете? 그래서 그 사람들에게 뭐라고 대답할 것인가 예비하라, Поэтому нужно быть 준비하라. всегда готовым, что ответить им. 그리고 И 대답을 온유함으로 해야 только 되겠죠. отвечайте с кротостью и благоговением. 그리고 우리는 선한 양심을 가지고 살아야 Еще мы 된다. должны жить, имея добрую совесть. 양심은 중요해요. Совесть очень важна, кстати. 구원받을 때 Когда получаем спасение, 내 양심도 새로워졌습니다. точно так же и 양심도 совесть моя 새로워졌어요. обновляется. 그래서 Поэтому, 새로워진 양심으로 사는 거 아주 중요한 거예요. поэтому очень важно нам жить с обновленной 그 совестью. 선한 양심이라고 했어요. Тут написано, это добрая совесть. 양심이 선하지 않으면 Если совесть будет недоброй, 그 사람에게서 사랑이 나올 리가 то 없어요. вряд ли от этого человека будет исходить любовь. 그리스도의 사랑이 어디에서 나오느냐? А 그리스도의 Христова 사랑이 любовь, да, у христиан, откуда исходит? 선한 양심에서 나오는 От 거예요. доброй совести. 맞죠? Правильно ведь? 사랑이 어디서 Так, 나오는지 откуда эта любовь исходит? 성경에 나와 있는데 В Библии написано. 찾아봅시다. Найдем. 디모데전서인가요? 1 Тимофея, что ли? 디모데전서 1 Тимофея, 1장 5절 1 глава, стих 5. 모든 성경에 말씀을 하신 이유는 이거예요. 1장 5절 Вот 읽어봅시다. 1 глава, 5 стих. Цель же вещания есть любовь от чистого сердца и доброй совести и нелицемерной веры. 자, 여기 보면은 사랑이 어디서 Итак, 나옵니까? любовь откуда исходит? 청결한 마음, От чистого сердца, 선한 양심, доброй совести 거짓이 없는 믿음에서 난다 и 그랬잖아요. нелицемерной веры 이 сказано. 중에 어느 하나도 가볍게 여기면 안 되는 거예요. 이 세 가지 요소 То есть все 중에서. три вот эти аспекта, они имеют все важное значение, нельзя ни что-то умалять из них. 자, 그래서 Поэтому 예수가 주와 그리스도인 것을 깨달은 사람들로 말미암아서 이제 교회가 이루어지는데 и вот созидается церковь, да, она стоит на тех людях, которые веруют в Иисуса Христа, как 사도행전 Бога. А 20장에서는 в Деянии 20 главе 하나님이 피로 값주고 교회를 샀다 이렇게 돼 있습니다. написано, что эта церковь искуплена кровью Богом. 즉 주님 피로 То есть 교회가 세워진 거예요. кровью Иисуса Христа, да, на этом стоит церковь. 그래서 교회를 통해서 이제 주님의 역사를 이루어 가시는 것이 하나님의 И 뜻입니다. воля Божия, чтобы именно через церковь совершались Божьи дела. 그래서 구원은 교회를 통해서 하나님이 이루시는 일이에요. То же Бог совершает через церковь. Вот что делает Бог. 그래서 예수 그리스도라는 반석 위에 교회가 세워지는데 Так церковь стоит на скале, на камне под названием 여러분. Иисус Христос. 인생에서 기초가 매우 중요하잖아요. И вообще в любой жизни, да, все равно вот эта база, основания являются очень важными, да.
인생을 살려면 기본, 기초가 아주 든든해야 돼요. На прочном основании мы должны жить. 이왕이면 견고한 기초가 И 필요한데 раз уж жить, то хотя бы это было благочестивое такое основание. 우리는 머리털 하나도 희고 검게 할 수 Мы 없습니다. сами не можем даже один волос убелить, либо сделать темным. 연약한 인생이니까 우리 스스로 기초가 될 수가 없어요. Настолько слабы мы в этой жизни, поэтому сами мы не можем стать основанием, базой. 너희 인생이 무엇이냐? Когда спросят, в чем заключается твоя жизнь? 잠깐 보이다가 없어지는 안개니라 И 그랬잖아요. вы как туман, который появляется, тут же исчезает. 머리털 하나도 희고 검게 하지 못하는 인생입니다. Мы такие, что мы не можем даже убелить один волос, либо снова сделать темным. 하나님을 반석으로 삼는 성경을 반석으로 삼는 인생은 복된 거다 그 말이에요. Благословенна жизнь, да, если мы живем, считая, что нашим основанием является сам Бог, сам Иисус Христос и Писание. 그 밖에 반석은 다 거짓이에요. Остальные другие камни, все основания, они все являются 다 ложью. 무너지는 기초입니다. Когда-нибудь они разрушатся, эти основания. 우상을 반석으로 삼는다거나 Если, допустим, основанием у тебя является какой-то идол, 무신론을 반석으로 либо 삼는다거나 ты атеизм ставишь в качестве основания, 뭐 твоей, 진화론을 반석으로 либо тем более 삼는다거나 прибегаешь к эволюции, 뭐 еще 돈을 인생의 반석으로 деньги 삼는다거나 являются камнем, скалой твоей жизни. 어떤 하나님을 믿되 환상이나 어떤 신비적인 경험을 반석으로 삼는다거나 Веруешь ты в Бога, да, вроде, но у тебя основанием веры являются какие-то мистические тайны, какие-то видения, 이런 да, 것들은 다 чудеса, 무너지는 기초예요. знамения. Все эти основания, они когда-то 그래서 разрушатся. 마틴 루터가 카톨릭이 아니라 그리스도를 기초로 삼았던 И 겁니다. вот поэтому Мартин Лютер для него стал основанием не католицизм, да, а именно Иисус Христос. 오늘 주제를 얘기하기 위해서 제가 여기까지 얘기를 했어요. Вот до этого я дошел, чтобы сегодня говорить это в связи с нашей главной темой. 하나님의 위대하심과 자기의 부족함을 절실히 아는 사람이 다른 사람의 실족을 막을 수 있어요. Вот человек, который четко знает о величии Бога, о своих недостатках, вот тогда этот человек не может стать соблазном для других людей. 실족은 걸려서 넘어지는 건데 Но соблазн — это когда ты притыкаешься, да, приткнешься и упадешь. 실족된 사람도 문제고 Проблема — это люди, 실족을 которые 하는 поддались 계기가 되는 사람도 соблазну. 문제인데 Если именно из-за тебя кто-то соблазнился, тоже ты представляешь проблему. 근본적으로는 자기 자신의 Но, 문제입니다. как правило, проблема в самом человеке. 그래서 예수님은 실족하지 않도록 노력하셨어요. А Иисус Христос очень старался, чтобы самому не стать соблазном. 자신을 구별하고 Он отличил уже себя 예수님 от других. 자신이 끝까지 말씀을 지키는 쪽을 선택을 했던 И Иисус 겁니다. избрал такой путь, чтобы самому до конца хранить Слово. 우리는 영원히 실족지 않게 된 사람이에요. А 그리스도인은 мы христиане, да, мы должны стать соблазном навеки. Сейчас Да, поймем, в чем смысл. Дальше. 근데요. Но 실족된 사람은요. человек, который стал соблазном, 그리고 일어서지 못하고 돌아오지 못하는 и 사람은요. который так и не может встать, не может обратиться опять к Богу, 구원받고 실족이 아닐 가능성이 아주 커요. большая 구원받지 않았을 가능성이 아주 большая 커요. вероятность того, что он не спасенным был, потом уже всякие соблазны пошли. 왜냐하면 보통 그리스도인들은 Почему? Потому что эти обычные христиане, 7번 넘어질지라도 다시 일어난다고 돼 있거든요. но 5 встанут, ведь сказано про праведника. 그 오뚜기 있잖아요, Вот 오뚜기. если Ванька встанька есть игрушка, 오뚜기 이렇게 밀면 вот, 어때? вот так толкнешь эту игрушку, 넘어지는 것 같아도 다시 кажется, что упадет, 쓰잖아요. но опять встает на свое прежнее 여러분, положение. 그리스도인은요, Поэтому христиане, 거듭난 사람은 если рождены свыше, 결코 믿음에서 떠나지 않습니다. никогда не отойдут от веры своей. 넘어지는 것 같지만 아주 넘어지진 않아요. Кажется, что падает, но до конца не падает все равно. 교회에 불참해도요, Если даже не будет участвовать в жизни церкви, 나중에 반드시 다시 돌아오게 돼 потом 있어요. непременно он возвращается. 오뚜기와 같은 그런 신앙입니다. 사실 거듭난 신앙은. Фактически рожденная свыше вера, она схожа с, ну, можно сказать, как вера Ваньки Станьки. 그럼에도 불구하고 И все равно 우리는 조심해야 мы 돼요. должны быть осторожны, внимательны, 내 말과 내 행동 때문에 чтобы из-за моих слов, поступков 다른 사람이 상처를 입고 교제에서 떨어진다면 другой не получил какую-то душевную рану, не отошел от церкви. 나중에 돌아올지라도 Даже если потом он возвратится, 그 기간 동안에 За это время. 신앙이 자라지 Да. 못한 손실을 어떻게 Все равно 회복할 거예요? вера, да, она много что потеряла, вера не росла, поэтому за это как будем отвечать мы? 그 다음에 실족시킨 사람은 И человек,
из-за которого случился соблазн, 결국 하나님 앞에서 계산을 в 해야 될 итоге он 텐데 должен отчитаться перед 그 Богом. 책임져야 되는 거예요. За это 책임. должен отвечать, получается. 그래서 Поэтому, 우리가 자신을 생각할 때에 когда мы думаем о себе, 자신을 아주 작은 자로 생각해야 돼요. мы должны себя считать очень малым 사도 человеком. 바울이 나는 Да? 모든 성도 중에서 지극히 작은 성도보다 더 작은 자라 그랬거든요. Потому что апостол Павел говорит, что среди всех верующих он считал себя самым малейшим. 처음에는 그렇게 말 안 했어요. А ведь вначале он так не говорил. 나는 여러 사도들보다 더 작은 자라 Он 그랬어요. сначала говорит, что он малый из всех апостолов, 근데 да? 신앙이 점점 А когда 커가면서요. уже вера у него росла, 가장 작은 성도보다 자기가 더 작다 когда он 그랬죠. себя умолил себя так, что считал себя самым малейшим из 죽기 всех, 전에는 뭐라 그래요? а уже перед смертью что он говорит? 나는 죄인 Я 중에 괴수다 грешник 그랬어요. из грешников. 내가 아주 괴수다 죄인 Он 중에. говорит, что он самый такой грешник человек. 우리가 이상한 글쎄 좀 역설적 아이러니한 발전을 Кажется, немножко 보는데요. вот ироническое, там что-то мы обнаружим, что-то парадоксальное. 신앙이 성장한다는 거는요. Но рост веры как раз, 뭐죠? что это? Когда мы 자신이 연약하고 부족하다는 것을 점점 더 크게 발견하는 거예요. обнаружим все больше, да, что мы такие слабые, немощные. 바울식으로 얘기하면 Если основываться на Павла, 자기가 어떠한 죄인인가 더 깊이 죄를 깨달아가는 еще 거예요. больше мы осознаем грех, да, какие мы грешники, оказывается. 그 죄를 더 перед 짓는다는 말이 Богом. Это не 아닙니다. говорит, что мы больше грешим при этом. 죄에 대한 깊은 Нет. 자각이 있다 그 말이에요. 깊은 자각. Но это означает, что у нас есть 점점 полное 더 크게 осознание, да, насчет греха, еще больше и больше осознаем это. 자기의 죄인됨이 점점 И 커져가니까 когда у нас осознание того, что мы грешники, да, становится все большим, 말 한마디 будем 조심스럽잖아요. осторожны в слове одном даже. 말하기보다는 듣는 쪽으로 자리 И чем 잡죠. больше говорить, будем стараться 교회 больше 안에서. слушать это в церкви. 왜 А 그러느냐? почему теперь так происходит? 그게 성장한 Это 신앙이에요. как раз это, что вера у вас растет, показывает. 원래 시끄러운 거는요. Вообще, когда громко много выступаем, 우리 마켓 가면은 вот когда в супермаркете 뭐 бывает, 아시안 같은데 뭐 Ашана. 이런 데 большие 가면은 тележки 술에 있지 бывают, 않습니까? да? 빈 수레가 시끄러워요 원래. Пустые тележки, они больше шума издают. 근데 물건이 많이 Когда 실리면은요 наполнишь продуктами, 조용히 굴러가. тихо, так молча, 여러분 тихо 신앙이 딱 그래요. движется. И это связано с нашей верой так. 시끄러운 사람 치고 신앙이 Если взять шумного 성장한 사람 человека, 드물어요. редко кто из них имеет, чтобы вера, имеет выросшую веру. 그래서 Поэтому, 압니다 우리가 서로. то есть мы можем сами уже знать. 그래서 자신을 낮추고 또 낮추고. Все больше и больше мы должны себя смирять. 구약 시대 смирять. 집을 지을 때도요. И в Ветхом Завете, когда строили дома, 새 집을 지을 때 когда новый дом воздвигали, 반드시 지붕에다가 난간을 이렇게 만들라 그랬어요. 난간. непременно нужно было вот эти как-то перила ставить, наши крыши, перила такие ставить. 그게 없으면 사람들이 Потому что 떨어져 легко 버릴 수도 перил, да, 있잖아요. легко забраться на крышу, упасть. 그래서 집을 지었는데 Поэтому строили дом. 지붕에서 누가 떨어져 죽는다면 И если кто-то заведет на крышу, да, и потом умрет, 거기에 упадет, 담을 세웠느냐 안 세웠느냐에 따라서 будут 벌이 달라요. сразу хозяина спрашивать, вы там были там перила или какая-то преграда, и наказание будет от этого. 지붕에 난간을 세웠는데 죽으면 А если были перила, и тем не менее кто-то умирает, 떨어져 죽은 사람 책임이에요. отвечает тот, который умер, там спрыгнул. 근데 이걸 안 세워놓으면 А если хозяин изначально не поставил перила, 주인에게 ограждение, 빚값을 찾는다 그랬어요. все, кровь будет взыскана с этого хозяина. 그러니까 우리도 뭘 만들어야 된다? Поэтому мы что, должны тоже созидать? 지붕에 난간을 만들듯이 Тоже мы должны в своей вере вот эти своеобразные перила. 내 말과 на крыше. 행동에 난간을 То 만들어야 есть мои 돼요. слова, мои поступки – это и есть перила. 필터가 Если не 없으면은요 будет фильтра, фильтровать не будем, 실수하게 돼요. часто будем ошибаться 상처 주게 돼요. и будем обижать другого. 그래서 말하기 전에 먼저 생각하는 거 прежде чем сказать, 필요해요. надо подумать. 그래서 귀가 두 개고 입은 하나잖아요. Вот не знаю, да, два уха дано и один рот всего лишь. 뭐 더 많이 들어야 돼요. Что 더 больше 많이. слушать мы должны, 말은 적게 하고. меньше говорить. 그것이 우리가 Это 나뿐만 아니라 다른 사람을 не 실족해 только 안 할 я, 수 чтобы 있는 거죠. тем самым не только себе буду соблазн создавать, тем более не буду соблазнять других. 그러니까
교회 안에 있는 사람도 실족시키지 않아야 돼요. Конечно, мы не должны стать поводом для соблазна тех людей, которые находятся в церкви. 그러니까 교회 안 다니는 사람도 실족시키면 안 돼요. Тем более не должны соблазнять другого, который не ходит в церковь, чтобы мы не стали препоном для них. 왜 교회 안 다니는 사람이 А почему 실족할까요? вот эти люди вроде бы не ходят в церковь, а они чем, во что могут приткнуться? Что 교회 для них 가자, может быть 교회 стать 가자, со мной? 말씀 듣자 그러니까 Вот когда говоришь, пойдем в церковь, послушай слово, 그 말을 듣는 게 아니고요. и вместо того, чтобы слушать эти слова, 그 말하는 사람이 어떻게 사는가를 보는 он 거잖아요. будет смотреть, наблюдать, а как он сам человек живет в этой жизни. 올바로 살지도 Сам 않으면서 плохо живет, 교회 가자 а 그러니까 когда он говорит, приглашает в церковь, 내가 너 때문에는 안 가. он скажет, да я из-за тебя как раз не хочу ходить в церковь. 그게 Скажет. 실족이에요. Это и есть соблазн, 우리가 преткновение. 그러니까 밖에서 사는 것이 중요한 거예요. 교회 밖에서 사는 Поэтому, 게. когда мы христиане живем вне церкви, очень важно, как мы живем. 내 말과 행동으로 사람을 살릴 수도 있지만 죽일 С 수도 помощью 있는 моих слов, 거예요. поступки я могу не только вот оживить человека, но и убить даже. 그 제가 상담한 많은 분들이요. Вот с кем я проводил собеседование, 왜 교회에 안 나오려고 합니까? 그러면요. когда зачастую я спрашивал, да, почему вы не хотите ходить в церковь? 아무개 집사 보라고. Вот 아무개 а вот 집사. из-за какого-то диакона не хочу ходить там, скажет, такого-то Вы. служителя. А почему? 집사한테 사기당했어요. Потому что этот диакон когда-то его, ну, смошенничал, да, что-то там. Или 집사한테 사기당했으니 교회 가고 он 싶겠어요? подвергся мошенничеству, поэтому вряд ли он захочет ходить в его церковь. 사실 그 사람이 집사겠어요? Но на самом 가짜지. деле ли он настоящий диакон, он ложный диакон? 그리스도인들에게 상처받은 사람들이 있어요. Есть люди, которые получили душевные раны именно от христиан. 근처에도 가기 싫어해요. Они даже близко не хотят подходить уже. 안 믿는 사람들도 다 И 알아챕니다. поэтому неверующие люди тоже могут догадаться, как мы 그러니까 живем. 베드로전서 3장에도 И 1 Петра 3 главе. 안 믿는 남편이 있어요. 믿는 Здесь 아내에게. неверный муж, у верующей жены, 근데 неверующей. 남편은 뭘 본다고요? И муж при этом на что будет 아내의 смотреть? 말을 보는 것이 아니라 그 행위의 정결한 Он 행위를 будет 본다고 돼 наблюдать 있잖아요. не за словами, а за чистой жизнью, насколько она живет чистой жизнью. 우리가 그래서 학교 생활을 하든 Поэтому ходим ли мы в учебное заведение, 혹은 회사 생활을 либо в 하든 компании 무슨 работаем, 생활을 하든 какой бы жизни ни жили, 그 공동체 안에서 손가락질 받으면 안 됩니다. нельзя, чтобы на нас указывали пальцы в этом сообществе, куда мы принадлежим. 반대로 А наоборот, 저 사람은 정말 наоборот, 정직하고 чтобы 성실하다는 평가를 받아야 говорили, насколько 돼요. ты честный, добросовестный человек, чтобы вот такую оценку нам давали. 그래야 И тогда, 우리가 증인으로서 как 입술에 말이 свидетели 힘이 생기는 Христа, 겁니다. да, у нас будет сила в словах наших, 그래서 уст наших, 내 삶이 나도 모르게 чтобы моя жизнь незаметно для 불신자들을 меня 실족시키는 경우가 있다는 거예요. иногда может стать камнем преткновения для неверующих людей. Вот об этом мы должны помнить. 그 다음에 교회 가운데서 또 한 가지는요. А еще в церкви внутри вот есть одно. 먼저 구원받은 Вот те, 사람들 которые раньше нас получили спасение. 혹은 교회의 Либо 어떤 인도자들이나 말씀을 전하는 사람들 руководители церкви, либо проповедующие слово в 이 церкви. 사람들은 행동에 특별히 말과 행동에 Они 조심해야 돼요. особенно должны быть осторожны насчет своих слов и поступков. 이 사람들이 먼저 구원받고 어떤 일을 맡고 있다고 해서 말을 함부로 하게 되면 Если они будут говорить бездумно только от того, что они раньше получили спасение, им верено слово, 걸려 넘어지는 경우가 생기는 거예요. вот часто вот из-за этого притыкаются люди 그래서 항상 и падают. 우리는 그리스도인으로서 살면서 주의하고 또 Поэтому, 주의하면서 살아야 если 되는 мы христиане, 겁니다. насколько мы осторожно, внимательно должны жить постоянно. 겨울이 되려고 하면은 호숫가에 얼음이 얇게 Вот 얼잖아요. уже стала зима, да, озеро покрыто тонким льдом, 그러면은 и тогда 호수를 걸어서 건너야 된다면 человеку нужно перейти через это озеро. 아무데나 밟지 Он 않잖아요. уже не будет как попало наступать там, 얼음이 얇기 때문에 поскольку если тонкий лед, 얼마나 조심스럽게 빠지지 он 않도록 еще очень 조심조심 осторожно будет 건너가겠어요. переступать, да, чтобы не утонуть там. 여러분 신앙생활이 그와 Вот 같습니다. наша духовная жизнь должна быть подобна этому. 주님 앞에 갈 때까지 우리는 그렇게 На 주의하고 또 днях встречи 주의해야 с 되고 Господом мы должны быть осторожны, внимательны. 그리고 자신을 И вот насчет себя, 낮춰야 됩니다. смирять себя должны. 얼마만큼 А 낮춰요? насколько мы должны смирять? 아주 그냥 Насколько? 납작 Ну, просто 엎드려요. вот навзничь просто упасть до такой 그럼 넘어질 일 степени. 없잖아요. И тогда и не будем притыкаться. 그죠?
Так. 앉아 있으면 넘어질 수 있어요. Когда даже сидя мы можем приткнуть. 근데 완전히 그냥 Когда 이 полностью 땅하고 ты навзничь лежишь, 일직선이 돼버리면 да, 넘어질 일 없잖아요. горизонтально землей, да, и тогда и не будешь, нечего будет падать там. 그렇게 자신을 Вот 낮추라 그 настолько мы 말이에요. должны себя смирять. 왜? Почему? 구원받은 다음에 Потому что после получения спасения 얼마간 겸손할 수 있거든요. некоторое время, да, ты можешь поддерживать смирение 그 다음에 какое-то. 우리가 겪는 게 뭐죠? А с чем мы потом сталкиваемся? 나도 모르는 새 Незаметно 마음이 для 높아지는 себя 것을 мы 느껴요. начинаем возвышать себя в сердце. Вот это мы обнаруживаем от нашего. 어느새 높은 자리에 앉아서 판단합니다. И когда ты уже стали на высоком месте, начинаем осуждать там. 익숙해지면 더 그래요. А если уже привыкаешь к этому, еще хуже будет. 그러니까 자기 위치가 어디인지 몰라요. И человек уже не осознает, в каком он положении перед 그럼 Богом. 반드시 실수합니다. Непременно будет совершать ошибки. 그리고 어찌됐든 하나님은 그래도 우리가 위로가 되는 И, 거예요. но все равно Бог дает нам утешение, в каком плане. 경건한 자는 시험에서 건지신다고 Что Он 했고 благочестивых людей все равно Он будет вытаскивать, да, из всяких искушений, испытаний. 시편 36편 한번 По-моему, 보세요. 36-й псалом. 36. (24절) 24 보시면 стих. 맞는가요? 저는 넘어지나 아주 24. Когда он Когда он будет падать, не упадет, ибо Господь поддерживает его за руку. 그러니까 진짜 그리스도인은 То есть, если настоящий христианин, 완전히 실족할 수가 он 없어요. полностью не может, да, пасть в искушение, то есть стать соблазнителем. Он 넘어지지만은 будет просто падать, 아주 엎드러지지 않아요. но он полностью вот так, значит, не будет падать. 왜? Да, чтобы 여호와께서 не встать. 손으로 붙드심이라 Потому что Господь все же поддерживает его за руку. 교회에서 떨어져 나갔어요. Вот человек отошел от церкви, ушел. 근데 아주 떨어져 나가지는 않아요. Но сильно далеко он не отошел еще. 반드시 полностью. 돌아와요. Непременно он 왜? возвращается. 주님이 붙들고 계신다고 Это говорит 했잖아요. о том, что Господь поддерживал его за руку. 주님이 배후에 역사하고 계십니다. То 믿는 есть, все 자들 равно, если человек 배후에는. верующий, за ним обязательно есть действие Бога. 그리고 진리를 위해서 살아가면은요 Если человек будет жить стоя на истине, 실족치 않습니다. он не будет искушаться, 즉, соблазняться. 말씀에 순종하고 살아가면 То есть человек, когда будет жить послушание Слову, 결코 실족하는 일이 없습니다. вот не будет у него такого, чтобы он там он соблазнил кого-то или сам соблазнился. 그래서 실족하지 않기 위해서는요 А для того, чтобы не соблазнять, 베드로후서 1장 한번 2 Петра, 보세요. 1 главу посмотрим. 2 Петра, глава 1. 10절 11절 10-11 стихи. Посему, братья, более и более старайтесь сделать твердым ваше звание и избрание. Так поступая, никогда не приткнетесь, ибо так откроется вам свободный вход в вечное Царство Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. 너희를 부르심과 택하심을 굳게 하라. Твердо стоит в тоте вашем звании и избрании. 이게 무슨 말이에요? О чем это здесь идет речь? 이것을 행하면 언제든지 실족하지 않는다 Дальше 그랬잖아요. написано, так поступая, никогда не приткнетесь. 부르심과 택하심을 굳게 하는 것이 뭘 얘기하는 거죠? Когда говорится, что делать твердо ваше звание и избрание, что здесь имеется в виду? 거기 보면은요. Здесь, если посмотреть, 이걸 하는 거 이거. 거기 вот следующее. 5절부터 6절까지라는 거예요. То, что в 5-6 стихе написано. 5절부터 7절. С 5 по 7 стих, если будем это Ингушка. соблюдать. Давай. То вы, прилагая к всему все старания, покажите в вере вашей добродетель, в добродетели рассудительность, в рассудительности воздержание, в воздержании терпение, в терпении благочестие, в благочестии братолюбие, в братолюбии любовь. 이거를 그러니까 거기 10절에 В 10 стихе 힘써서 부르심과 택하심을 굳게 하라 그랬는데 сказано, в соответствии со званием и избранием делайте твердым, да,
Старайтесь. 어떻게? А как это сделать? 여기 5절부터 7절이에요. Вот то, что как написано с 5 по 7 стих. 여기 첫 번째. Во-первых, здесь 이러므로 너희가 더욱 힘써 믿음의 덕을 공급하라죠. написано, прилагая к всему все старания, покажите в вере ваши добродетели. 여기 믿음이 뭐예요? Здесь под верой что 구원 имеется в 얻은 виду? 믿음이에요. Конечно, 구원 얻은 спасенная 믿음. вера тут. 그러니까 우리는요. И поэтому мы, 믿음에서 시작해서 어디로 가요? начиная от веры, куда должны направляться? 마지막에 В 사랑이잖아요. конце тут написано любовь. 그러니까 구원 얻은 믿음은요. 결국은 사랑으로 나아가게 돼 있어요. Поэтому спасенная любовь в итоге приводит к любви. Спасенная вера. 그래서 사랑으로 역사하는 То есть это 믿음이거든요. будет вера, действующая любовью. 그걸 어떻게 우리가 얻을 수 А 있느냐? как мы можем все это иметь? 자, 믿음의 덕을, Когда в вере вашей показываете добродетель, 덕에는 지식을, добродетель рассудительность, 지식에는 절제를, рассудительность воздержание. 요 순서대로 Вот по 쭉 этому 해나가는 порядку, 거예요. вот если идти. 결국은 И в итоге, 우리가 사랑으로 역사하는 믿음을 가지려면 а чтобы иметь вот эту веру, действующую любовью, 여기에 있는 이런 어떤 덕목들을 힘써야 된다는 то есть мы 얘기예요. должны постараться, да, вот соблюсти вот эти все блага. 그러면은 부르심과 добродетели. 택하심을 굳게 한다. И тогда будем, конечно, сделаем твердым наше звание и избрание. 부르심과 택하심 한마디로 구원이에요. 구원. Звание и избрание, одним словом, это спасение. 즉 구원을 더욱더 확실하게 하고 Если 살아갈 수 мы 있다 그 еще 말이에요. утвердимся еще тверже в нашем спасении, будем жить. 이렇게 하면은 И тогда 말이 통제가 되고 행실이 통제가 мы 돼요. сможем контролировать свои слова, поступки. 근데 이렇게 하지 않으면 А в противном случае 구원 얻은 믿음 이따로 끝나요. просто закончим тем, что у нас есть спасенная вера и все. 그러니까 주님이 쓸 수도 И 없어요. поэтому Бог не будет использовать 많은 нас. 사람들이 구원 받았다로 끝나는 이유가 뭐냐면 Почему многие люди завершают только тем утверждением, что получили спасение и все? 그것이 시작이 아니라 끝이라고 보기 때문에 Они 그래요. думают, что это как раз и есть конец, а на самом деле только начало ведь. 그건 시작입니다. Это 시작. только начало. 구원 받은 믿음은 시작에 불과하고 Спасенная вера это относится только к началу нашей 그 위에 жизни. 계속 쌓아가야 될 것들이 А без 있다. конца мы должны что-то собирать, то есть накапливать. 덕이라는 것은 기본적으로 А тут добродетель это, как правило, 다른 사람과의 관계 속에서 살아가는 когда 거잖아요. мы живем в отношении с другими людьми и соблюдаем вот эти качества. 아까 우리가 찾아봤던 것처럼요. И как мы нашли в другом месте. 다른 사람에게 덕이 된다, 유익이 된다, 이거 чтобы 생각하라는 거예요. стали как раз добродетелью пользы для других людей. 그리고 지식도 있어야 되고, И знания должны иметь. 지식이 있는 사람은 Здесь написано рассудительность, но знание. Имеющий 절제하고 통제해야 되는 거고, знание, да, он умеет воздерживаться, да, контролировать свои. 그래서 절제를 통해서 인내를 배우는 И 거고, воздержание мы учимся терпению. 그렇게 경건한 생활도 하고 형제 자매를 사랑하고, Терпение будет благочестие, братолюбие, братьям, сестрам. 최종적으로 이 주님 윗도에 그리스도의 사랑, 주님이 주신 사랑을 Мы доходим 표현하게 되는 до 거죠. Христовой любви, 그래서 выражаем эту 여기 любовь. 지금 5절부터 Здесь 5 по 7 7절까지를 стихи, 마음을 쓰면 если будем стараться все это исполнять, 무엇보다도 실족치 않는다. то более того, мы не будем притыкаться никогда. 언제 이것을 행하면 언제든 실족 안 한다고 То 했어요. есть, если это будем 11절에. соблюдать, то есть, получается, никогда, в 10 стихе, никогда не приткнемся, так поступая. 그리고 그 사람이 하나님 나라에 들어갈 때 넉넉하다 그랬거든요. Ибо так откроется вам свободный ход в вечное царство. Но сполна вы 그래서 우리가 뭐 войдете. 별로 즐거운 주제는 아닌데 Конечно, эта тема не такая уж прям приятная. 신앙 생활을 하는 가운데 실족이라는 것이 있을 수가 Мы 있다. должны помнить о том, что в духовной жизни может быть такой момент, как преткновение. Да? 실족을 당하든 실족을 시키든 어느 Сами будем 쪽으로든지 그 притыкаться, либо 관련되지 않는 게 из-за 좋습니다. нас кто-то будет притыкаться. Ну, конечно, желательно, чтобы ничего не происходило. 왜냐하면은 왜 Почему? 연자맷돌을 목에 들이우고 바닷속에 빠치는 것이나 왜 그렇게 Почему 심하게 написано, 얘기를 что так 하셨겠어요? лучше даже, чтобы мельницы жернов на вас надели, потопили вас. Это такие страшные слова, что лучше пускай это, 한 что... 영혼이 천하보다 귀하기 Потому что 때문에 для Господа одна душа, она дороже неба и земли. 내 말이 한 사람을 지옥으로 끌고 가버렸다면 뭐 Если одно мое 큰일이잖아요. слово повело человека в ад, это страшно вообще. Как мы должны 그래서 отвечать 우리가 за это? 하여튼 주의하는 가운데 우리의 Поэтому быть 남은 всегда 삶을 внимательным, 살아갑시다. осторожным, мы должны будем жить. 그런 사람을 통해서 через 혹은 그런 таких 교회를 людей, 통해서 주님의 역사는 Через 나타납니다. такую церковь идет действие Господа. 그래서 어떤 경우든지 실족과 관련되면 안 То 됩니다. есть в любом случае нельзя, чтобы были какие-то протыкания. Вот.
네, 여기까지 얘기 드릴게요. На этом все, наверное. 다음 시간에 이제 9장으로 넘어갑시다. В следующий раз к 9 главе перейдем. 질문 혹시 Может 있으신가요? быть, вопросы у кого-то появились. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 예, 예. Не спешите. Не спешите. Вот. Иоанна, 7 глава, Йонас. 9, Йонас. 6 стих. 요한복음이에요. На что И книга Ионы, да? Нет, Иоанна? Иоанна. Ага. Иоанна. Так. Как это Евангелие. Глава. На что Иисус сказал им: мне время еще не настало, а для вас всегда время. Это о чем имеется в виду? Вечереди. 7 глава 6 стих. 여기 이제 여기서 말하는 너희 때는 6절에 있는 내 때가 아직 이르지 아니하였다 그랬잖아요. Вы смотрите, в 6 нет. 6절에요. 7장 6절에. В 7 главе 6 стихе Да. Иисус сказал, 예수님이 자기 때는 아직 이르지 않았다 Он говорит, что 그랬어요. его Иисуса время еще не настало. 근데 여기서 말하는 예수님의 때는 뭐죠? А что за время Иисуса Христа здесь? здесь? Распятие? А какого 그래요. времени? 십자가 사건이에요. Да, связано с распятием. Ну, хорошо, а как для других, а для вас Когда всегда время? Нам один, а для вас всегда время. 너희 때는 늘 준비되어 있다 그 말은 뭐예요? А для вас всегда время готово, что имеется в виду? 이 땅에서 예수님의 사역은 십자가에 돌아가시고 부활하심으로 끝이 나잖아요. И на этой земле, значит, действие Иисуса, его дело заканчивается тем, что он будет распят на кресте, потом он возносится, да, этим заканчивает. 8절에 지금 당신의 죽으심을 얘기하고 있다는 거예요. 내 А 때가. в 8 стихе как раз его время, это когда он говорит о смерти. своей, 아직은 да. 예루살렘에 올라가지 않겠다는 Еще же пока что 얘기잖아요. он еще не взошел в Иерусалим. 근데 너희 때는 늘 준비되어 있다 그 말은 무슨 말이에요? Поэтому вот это, а для вас всегда время готово, что имеется в виду? 예수님이 이 땅에서 사역을 하셨잖아요. Вот Иисус совершил свое служение на этой земле, 예수님의 때지요. это было время Его, 구원을 완성하셨지요. совершил искупление, спасение, 부활 승천하셨지요. воскрес и вознесся. 이제 예수님은 사도들을 통해서 일을 해요. А теперь Иисус будет работать через 그러니까 너희들의 апостолов. 때는 아직은 Поэтому говорит, а 너희들의 для 때는 вас 늘 지금 준비가 되어 있다 그 말이에요. время всегда уже 사도들이 готово. 사역하는 Все 거를 얘기하는 готово. 거예요 Вы 지금. будете, теперь вы, апостолы, служить. Вот что имеется в виду. 예수님의 때가 예수님이 사역을 완성하시면 예수님의 때는 끝. Он говорит о благовествовании, да? 그렇죠. 사도들을 통해서 Вот 복음 так, 전하는 что 거죠. через Иисуса, через апостола будет идти дальше благовестие. 그래서 이 때가 어디에 기록이 돼 있느냐? А еще об это времени где написано? 사도행전과 서신서가 전부 다 Как раз 지금 в книге Деяний, апостольских книгах. 여기서 말하는 그 때를 Вот, 얘기하는 거예요. то, что там описано, вот про это время сказано, говорится. Его время. Нет, время этих апостолов. понятно, 기도합시다. Давайте помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь наш. 저희가 성경을 올바로 알고 또 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 일깨워 주시고 인도하여 Господь, дай нам 주시옵소서. всегда бодрствовать, дай пробуждай нас, чтобы мы жили, правильно познавая Слово Твое Божие и жили по этому Слову. 우리 가운데 어떠한 그릇된 가르침이 들어오지 않도록 또한 저희들 보호하여 Храни нас, 주시옵소서. Господь, чтобы никакое ложное учение не вошло в нас. 경건하게 삶으로 더욱더 주님을 증거할 수 있도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы мы жили благочестивой жизнью, тем самым еще больше свидетельствовали о Тебе.
저희가 오늘 살펴본 대로 우리 중에 한 사람도 실족치 아니하도록 붙들어 주시옵소서. И храни нас, Господь, сегодня в соответствии с нашей темой, что никто из нас не приткнул кого-то, и мы сами не приткнулись. 주 예수 그리스도 Во 이름으로 имя Иисуса 기도드립니다. Христа молимся. 네. Аминь.